사랑과 은혜가 풍성하신 거룩하신 하나님 아버지 감사합니다. Святой Бог Отец, полный любви и благодати, мы благодарим Тебя. 오늘 또 저희들의 발걸음을 이 자리에까지 인도해 주셔서 감사합니다. Спасибо Тебе, Господь, что сегодня Ты привел наши стопы сюда, в это место. 말씀을 듣는 가운데 이 성경이 사실이고 진리임을 알도록 마음 가운데 역사하여 Действуй, Господь, в 주시옵소서. наших сердцах, чтобы, когда мы будем слушать Слово Твое, еще раз удостоверились в том, что Слово Твое – это истина. 성경을 통해서 하나님이 참으로 살아계시다는 사실을 알 수 있도록 역사하여 И действуй, 주시옵소서. Господь, так, чтобы мы через Библию поняли, что Ты, Господь, вершитель всех судеб наших, и действуешь. 오늘 하루도 주 성령께서 온전히 주장하여 주시옵소서. Просим, чтобы, Господь, Духом Святым Божьим Ты полностью руководил сегодняшним днем. 저희를 사랑하셔서 십자가에 달리신 주 예수 그리스도의 이름으로 기도드립니다. Во имя Господа нашего Иисуса Христа, который по любви зашел на крест, возносим эту молитву. 아멘. 성경 찾겠습니다. Давайте откроем Писание. 이사야 성경 40장입니다. Исайя, 40 глава. 이사야 성경 40장 40 глава Исаии, 6절부터 8절까지입니다. с 6 по 8 стихи. С 6 по 8 стихи, страница 711, читаем. Голос говорит: возвещай, и сказал, что мне возвещать? Всякая плоть трава, и вся красота ее, как цвет полевой. Засыхает трава, увядает цвет, когда дунет на него дуновение Господа, так и народ трава. Трава засыхает, цвет увядает, а слово Бога нашего пребудет вечно. 어제에 이어서 오늘도 성경은 사실이다라는 것을 제가 말씀드리려고 합니다. Вот продолжение вчерашнего разговора. Сегодня также я хотел бы поговорить о том, что Библия говорит нам правду. 특히 성경은 역사적인 사실을 담고 있다는 거죠. Мы знаем, да, что именно в Библии очень много исторических фактов. 그래서 몇 가지 역사적인 얘기들을 성경에서 찾아보려고 합니다. И поэтому 오늘은. мы сегодня будем находить несколько исторических фактов из Библии. 자, 먼저 우리가 읽었던 본문 좀 생각해 보죠. Давайте сейчас поразмышляем над прочитанным нам отрывком. 사람들에게 가서 외치라 그랬습니다. Сказано: идите к людям и возвещайте. 하나님께서 말씀하셨어요. Это Господь говорит. 사람의 입을 빌어서 말씀하신 Чтобы 겁니다. словами уст людских Господь Бог говорит, используя слова 모든 человека, 육체는 풀이요. что вся плоть – это трава. 즉 사람은 풀과 같다 그 말이에요. То есть имеется в виду, что человек подобен траве. Да? 그리고 그 아름다운 것은 들에 핀 꽃과 같다 그랬죠. И написано, что вся красота ее, как цвет полевой. 그런데 사람에게는 문제가 있어요. Но у человека есть проблема. 풀은 마르고 꽃은 시드는 것은 사실이죠. Это правда, да, что засыхает трава и цвет увядает когда-то. 생기를 하나님이 주셔서 생명이 되었는데 Вот Бог дал дуновение Духа Своего, да, и человек стал душой живою. 하나님이 생기를 취해 가시면 죽는 거예요. Но если Бог забирает душу, значит человек умирает. 아름다운 풀과 꽃이었을지라도 마르고 시들 수밖에 없습니다. То есть хоть и прекрасна была трава или там цветок, но у них одна участь – это засохнуть и увянуть. 한 번 태어난 사람은 반드시 한 번 죽는다는 이 진리를 거스릴 수 있는 사람은 없지요. Поэтому нет ни одного человека, который пошел бы против истины, что однажды человеку положено, он рождается, а потом положено умереть. 그런 유한한 인간에게도 소망은 있습니다. Но тем не менее, хоть и жизнь такая ограничена у человека, но есть надежда ведь. 여기 8절에 И 보면은 в 8 стихе, 우리 하나님의 말씀은 영영이 서리라. что Слово Бога нашего, тем не менее, пребудет вечно. 인간은 잠깐 이 세상에 나그네로 삶을 살아가는데 Человек временно живет на этой земле как путник. 결국 죽음으로 끝나는 것은 아니라는 거죠. Но мы знаем, что в итоге смертью не заканчивается все равно. 하나님과 하나님의 말씀은 영영이 거하는 진리다 그 말이에요. А вот есть истина, что Слово Бога пребывает вечно. 그래서 우리가 영생을 얻기 위해서는 하나님의 말씀을 듣는 길을 정해두신 겁니다. 다른 방법이 И 없어요. поэтому Бог определил вот единственный способ, да, чтобы мы имели жизнь вечную, что мы должны делать? Только слушать Слово Божие.
그것만이 인간의 유일한 소망입니다. Это и есть как раз единственная надежда для человека. 어떤 사상이나 철학도 우리에게 영생을 줄 수가 없어요. Никакие идеи, никакие философии не могут человеку дать жизнь вечную. 오직 하나님의 말씀만이 우리에게 영생으로 인도하는 겁니다. То есть именно Слово Божие только ведет нас к жизни вечной. 이건 절대 불변하는 진리예요. Это абсолютная неизменная истина. 하나님은 자신을 말씀으로 드러내시는 겁니다. То есть Бог являет себя через Слово. 그래서 특별히 기록된 말씀으로 우리에게 하나님의 뜻을 드러내셔요. То есть Он являет свою волю Божию именно через написанное Слово. 그래서 이번 집회의 기준도 Поэтому- 기록된 말씀밖에 넘어서지 않는 겁니다. Поэтому в этот раз на семинаре мы основываемся также на таком мериле, что не будем премудрствовать сверх того, что написано. 하나님이 사람을 만드셨는데 Если Бог сотворил человека, 왜 이렇게 허무하게 вот 만드셨을까요? почему такая жизнь у человека такая пустая, да, 과연 суетная? 하나님이 이렇게 인생을 허무하게 만드셨을까요? Неужели сам Бог дал нам вот эту жизнь, да, суетную, пустую порой? 하나님의 탓이 아니고 사람의 책임입니다. То есть мы не должны возлагать вину на Бога, человек виноват. 성경은 하나님이 우주 만물을 창조하셨다라는 것에서 시작합니다. Ведь Библия начинается с утверждения, что Бог сотворил всю вселенную и все, что есть на этой земле. 그리고 창조의 가장 정점이 인간의 창조예요. И вершиной всего творения Божьего является творение человека. 창조하셨다고 말씀을 하시고 그 다음에 사람에 대한 이야기가 시작이 То 되는데 есть он говорит, что вот он сотворил все, а потом уже плавно переходит на сотворение человека. 그래서 아담으로부터 이야기가 시작이 되는데 역사의 시작을 말하는 겁니다. То есть начинается рассказ истории с Адама. 자, 창세기 2장 보겠습니다. Возвращаемся к Бытие, глава 2. 창세기 2장 Глава 2, Бытие. 7절 8절입니다. 7-8 стихи. «И создал Господь Бог человека из праха земного, и вдунул в лицо его дыхание жизни, и стал человек душою живою. И насадил Господь Бог рай в Едеме на востоке, и поместил там человека, которого создал». 자, 어제 말씀 이후에 잠깐 교제하는 중에 Вот вчера после занятия немножко пообщались. 어떤 좋은 책을 신앙적으로 추천하고 싶습니까? 라고 제가 질문을 То есть 받았어요. мне задали вопрос: пастор, какую бы книгу в духовном плане, духовную книгу вы бы порекомендовали читать? 책을 추천한다는 것은 굉장히 위험을 감수해야 됩니다. Но на самом деле рекомендовать какую книгу, да, мы даже понимаем, что это не так просто, там есть опасный элемент, 왜냐하면 읽는 사람의 신앙의 분량이 다 다르기 때문이에요. потому что у каждого читателя свой уровень веры, мерила веры. 그래서 알맞은 책을 이렇게 소개한다는 건 참 И 어려워요. поэтому на самом деле не так просто, да, соответствующую книгу ему рекомендовать. 근데 제가 정말로 추천하고 싶은 책이 있는데 Ну и вот есть такая книга, которую бы я действительно хотел бы рекомендовать, 말씀을 준비하면서 готовясь к слову. 여기 창세기입니다. 창세기. Вот эта книга вот «Бытия». 그 중에서도 2장과 Да. 3장입니다. Еще вот как раз «Бытия», да, 2 и 3 главы. 창세기 2장과 3장을 여러분에게 적극적으로 추천합니다. То есть я бы активно рекомендовал вам, да, вот именно 2 и 3 главы из Библии читать, из «Бытия». 어떤 철학과 사상보다도 비교할 수 없을 만큼 권위가 있는 내용이에요. То есть эта книга действительно очень авторитетная такая книга. То есть вот эти главы, да, не сравнимы ни с какой философией там или идеологией. 창세기 2장과 3장을 모르면서 인생과 세상을 안다고 말하면 거짓이죠. То есть если человек не знает содержание 2 и 3 главы «Бытия» и будет утверждать, что знает о жизни, на самом деле тогда он лжет. 인생과 이 세상을 알려면 И чтобы знать о жизни, об этом мире, 그리고 사람과 이 세상을 어떠한 관점으로 바라봐야 되는가 하는 것을 알고 싶으면 если хочется знать, с какой точки зрения мы должны смотреть на человека, на его взаимоотношения с Богом, 사실이자 진리인 창세기 2장과 3장을 붙잡고 읽으세요. нужно держаться 생각하세요. буквально за 2 и 3 главу «Бытия», да, которые несут истину, да, и нужно размышлять. 조금도 거짓이 없는 하나님의 말씀입니다. Это Слово ведь Божие, да, где нет никакой абсолютно лжи. 영원까지 가는 말씀이에요. То есть эти слова, они доходят до вечности. 이사야 성경에 하나님의 말씀은 영영이 서리라 이렇게 영원히 선다고 돼 있잖아요. Если в Исаии было сказано, что Слово Божие будет вечно стоять,
여기에 인간의 진실, 이 세상의 진실이 기록이 되어 То 있습니다. есть здесь как раз включена вот эта истина человеческая, истина вечности. 사람의 몸은 흙으로 만드셨고 Что плоть человека создана из праха земного, 하나님의 형상대로 사람에게 영혼을 и 주셨어요. создан человек по образу Божьему, и вдунул дыхание жизни 성경이 своей. 말하는 사람은 어떤 존재입니까? Поэтому в библейском понимании человек это кто? 단순합니다. Очень просто. 살아있는 영혼. Это душа живая. 살아있는 영혼이에요, 사람은. То есть человек это душа живая. 이 영혼이 몸에 담겨져 있는 거예요. Просто в этой душе есть также плоть. 그래서 사람에게는 몸과 영혼이 있는데 둘 다 중요한 거예요. Поэтому человек состоит из души и плоти, и оба аспекта, они являются важными для человека. 그렇지만은 몸은 연약하게 만들었어요, 흙으로. Но тем не менее, душа, она создана из праха, поэтому у нас, то есть не душа, а плоть, да, и поэтому она слабая у нас. 70 혹은 강건하면 80년 정도 사용하도록 만드신 То есть 겁니다. Бог сотворил так человека, чтобы он мог использовать свою плоть на 70, при большей крепости 그런데 우리의 80. 영혼은 달라요. А вот с душою по-другому. 영이신 하나님께서 그 형상대로 우리를 만드셨기 Если 때문에 Бог, будучи духом, по образу своему сотворил нас, 사람의 영혼은 영원하다. то есть поэтому душа живая у человека бессмертна. 굳이 강조하자면 Если хочется уж подчеркнуть, 몸이 잘 되는 것보다는 영혼이 잘 되는 것이 훨씬 좋은 чем 겁니다. процветала плоть наша, да, намного будет лучше, чтобы процветала и преуспевала душа наша. 제가 몸을 가볍게 여기는 건 Но 아닙니다. это не значит, что нужно легкомысленно относиться к своей плоти. 몸도 중요하다는 얘기하고 있습니다. То есть здесь говорится все равно, что и плоть, она важна. 그렇지만 영혼이 훨씬 중요하다는 얘기를 하는 Но все 겁니다. равно сказано, что душа намного важнее. 영혼은 불멸, 죽음이 없어요. 영원히 존재하기 그래서 때문에 душе 그렇습니다. нет смерти, да, она вечно 그래서 существует. 사람은 А человек, 불멸하는 존재라는 거예요. то есть человек тоже является бессмертной душой. 이렇게 하나님이 사람을 Вот 만들었습니다. так вот Бог сотворил человека. 그리고 사람이 살기에 가장 알맞은 곳으로 사는 곳을 제안을 하신 И 거예요. Бог вот ограничил такое пространство для проживания человека. Да, это самое подходящее место для человека. 동방의 에덴의 동산을 창설하시고 사람을 거기 두셨다 Что 그랬잖아요. насадил Господь Бог рай в Едеме на востоке и поместил там человека. 이것은 이야기가 Но 아닙니다. это ж не просто рассказ. 역사적인 사실을 기록하고 있습니다. Здесь написано об историческом факте. 에덴 동산 이야기를 하면 사람들이 동화라든가 무슨 전설이라든가 신화로 생각하는 경향이 Ну, 있어요. когда говоришь при людях, да, об Эдемском саде, сразу у людей ассоциация такая, что это речь идет о легенде, о каком-то мифе, сказке. 그렇지 않습니다. Но ведь не так. 역사적 사실입니다. Там действительно есть исторический факт. 실제로 우리가 사는 이 땅에서 있었던 일이에요. Это то, что действительно произошло на этой земле, где мы живем. 자, 에덴 동산은 이 땅에 있었습니다. Итак, Эдемский сад существовал на этой земле. 자, 그런데 에덴 동산에는 Но в Эдемском саду 아름다운 나무들이 было 가득했는데 много всякого дерева 자, прекрасного. 9절에 특별한 나무가 И 있어요. в 9 стихе есть особое дерево 자, там. 읽어봅시다. Давайте прочитаем. «И произрастил Господь Бог из земли всякое дерево, приятно на вид и хорошее для пищи, и дерево жизни посреди рая, и дерево познания добра и зла». 이게 에덴 동산의 중요한 특징이에요. Это особенность, присущая Эдемскому саду, 동산 가운데에 생명나무와 선악을 알게 하는 나무가 있었다. что посреди сада было два дерева, да, дерево жизни и дерево познания добра и зла. 여기에 사람에 대한 하나님의 사랑이 다 담겨 있어요. И здесь мы видим, да, здесь как раз включается вся любовь Божия к человеку. 자, 그 다음에 10절부터 10절 읽어보죠. Читаем 10 стих. 10절 읽어봅시다. Из Едема выходила река для орушения рая, и потом разделялась на 4 реки. 에덴 동산에서 시작한 네 강이 갈라져서 흐른다라고 얘기를 Вот 했습니다. сказано, что из Едема исходили 4 реки. Вот. Начало пошло от Едемского сада. 자, 그런데 14절을 А 읽어보죠. вот 14 стих прочитаем. Имя третьей реки Хиддекель. Она протекает пред Ассирией. 4-я река Ефрат. 자, 여기 유브라데 강은 아시죠? Вот мы все знаем про реку Ефрат. 지금 메소포타미아 지역이라고 하는 이라크해가 있습니다. Она протекает на бывшей Месопотамии, нынешнем Ираке.
페르시아만으로 흘러 들어가고 И 있어요. потом втекает в эту Персию, то 그다음에 есть Иран. 세 번째 강은 히데겔 Третья 그랬는데 река упоминается, это Хиддекель. 이건 히브리어예요. Это на еврейском языке. 헬라어로 Если 바꾸면은 поменять на греческий язык, это 티그리스 강입니다. Тигрис. То есть по-нашему это река Тигр. 그래서 티그리스 강과 유프라테스 강 Вот вы, 들어보셨지요? вы слышали много, да, реке Тигр, Ефрат. 두 강이 만나는 비옥한 토지를 가리켜서 메소포타미아라고 하는데 И вот такую плодородную землю, которую окружают вот эти две реки, вокруг этой реки, мы называем, что эта территория называется Месопотамией. 어찌됐든 역사는 에덴 동산에서 시작이 Ну, 됐어요. во всяком случае, история начиналась с Эдемского сада. 그런데 티그리스 강과 유브라테스 강이 지금 존재하잖아요. Мы же знаем, что вот как раз Тигр и Ефрат ныне существуют, до сих пор текут. 성경은 실제적인 장소를 지금 가리키고 있는 То есть, 거예요. получается, Библия сейчас указывает на реальное место географическое. 하늘에 있는 걸 얘기하는 것도 아니고 Здесь нет речи о том, что где-то на небесах. Там. 전설을 말하고 있는 것이 아니에요. Вообще не говорится о легенде какой-то. 이 땅에 실제로 두 강이 지금도 흘러가고 Что 있습니다. до сих пор протекают сейчас на этой земле эти две 이건 реки. 하나님이 증거로 남겨두셨다고 말할 수 Мы 있어요. можем сказать, что Бог в качестве доказательства 여기 оставил. 주소가 Да? 정확하게 나와 Уже 있네요. четко тут указан адрес. 오늘날 이라크 지역입니다. Это нынешний Ирак на сегодняшний день. 그리고 하나님이 한 Далее 가지 말씀을 하셨어요. Господь сказал одно. 15절, 16, 15, 17절까지 с 읽어봅시다. 15 по 17 стихи читаем. «И взял Господь Бог человека и поселил его в саду Эдемском, чтобы возделывать его и хранить его. И заповедал Господь Бог человеку, говоря, от всякого дерева в саду ты будешь есть, от дерева познания добра и зла не ешь от него, ибо в день, в который ты вкусишь от него, смертью умрешь». 여기 창세기 2장은 하나님의 사람에 대한 하나님의 측량할 수 없는 은혜에 대해서 말하고 있습니다. Здесь на самом деле, в этом месте, да, мы должны уловить безграничную благодать Божию по отношению к человеку. 자, 사람이 어떤 존재인가? Вот, смотрите, что из себя представляет человек. 하나님께서 아담을 이끄셔서 에덴 동산을 다스리고 지키게 했다. Поэтому Бог привел вот Адама в Эдемский сад, поместил, чтобы он управлял всем, контролировал там. 에덴 동산을 누구로부터 지키는 거죠? То есть от кого нужно было охранять Эдемский сад? 사람은 아담뿐인데요. Ведь там же был один человек, Адам. 사람 창조 이전에 천사 세계를 А 창조하셨고 мы знаем, до сотворения человека, да, Бог сотворил вот этот мир ангелов. 사단의 Да. 반역이 있었던 И 거예요. там было вот это противостояние со стороны сатаны. 그래서 사단으로부터 이 에덴 동산을 지키라 그 И 말이에요. нужно было охранять, значит, этот Эдемский сад от сатаны. 그래서 에덴 동산에서 아담은 어떤 신분일까요? И поэтому вот в Эдемском саду, вот какой статус был наделен Адаму? 여기 분명하게 Здесь ведь ясно 이것을 다스리고 지키라. написано, да, чтобы вот ты соответствовал, то есть, своему назначению, ты управлял здесь. 즉 에덴 동산의 통치자다 그 То есть он 말이에요. управляется, получается, управитель этого Эдемского сада. 여러분 우리가 생각할 때 아담 그러면 Вот в нашем понимании Адам, 가죽 치마를 입고 돌도끼를 든 Это- 이런 사람을 생각하면 안 됩니다. то есть мы-то не должны представлять его, да, человека в кожаной одежде с топором в руках, бегающим. 그런 사람이 бегающим. 아니에요. То есть он не был таким. 여기 다스리고 지키는 사람이니까 왕이에요. 에덴 동산의 왕. То есть если он должен управлять, контролировать, значит, на самом деле он царь в Эдемском саду. 보이는 세상에서 보이지 않는 하나님의 역할을 하도록 신분을 정해두셨다 그 То есть Бог 말이에요. наделил его таким статусом, да, чтобы в этом видимом мире он исполнял роль невидимого Бога. 얼마나 놀라운 은혜입니까? Это насколько удивительная благодать. 그런데 Но 문제가 생겼잖아요. возникла проблема. 한 가지 법을 정하셨습니다. Нет, еще был закон до этого один, утвержденный Богом. 하나님이 모든 것을 다 마음대로 먹을 수가 있다는 거예요. То есть Бог сказал, что ты можешь есть от всякого дерева. 사람은 처음에 뭐 밀이라든가 쌀을 먹지 И с 않았습니다. самого начала Бог же не ел там муку там, или рис. 원래 과일과 채소를 먹고 То 살았어요. есть вначале он жил, питаясь плодами, фруктами, там, овощами. 나중에 홍수 이후에 이제 여러 가지 것들을 자연스럽게 먹게 된 То 거예요. есть после потопа уже свободно стал есть всякую пищу. 자, 모든 것을 임의로 먹을 수 있어요.
То есть он мог, может, спокойно все есть. 근데 선악을 알게 하는 나무의 실과는 먹지 말라. Вот намеренно было сказано, не ешь только от дерева познания добра и зла. 유일한 법입니다. 에덴 Это был 동산에. единственный закон в Эдемском саду. 유일하지만 모든 법이에요. То есть он был единственным законом, но как бы охватывал все законы. 그래서 이 법을 어기면 하나님의 모든 법을 어긴 거죠. Получается, если человек нарушал этот закон, нарушал тем самым все законы Божьи. 그리고 만약에 이 법을 어기면은 징계가 뒤따라와요. И в случае нарушения этого закона, естественно, за этим следовало 네가 먹는 наказание, 날에는 정령 죽으리라. что в день, когда вкусишь, умрешь, смертью умрешь. 하나님이 베푸신 은혜에 대해서 쭉 이렇게 얘기를 한 거예요. Вот так вот говорится о Божьей благодати данному человеку. 자, 원래 사람은 Вообще изначально человек, 죽음을 경험하도록 창조되지 он не 않았습니다. был создан так, чтобы он умер, да, когда-то. 사람에게 죽음이 온 것은 когда 범죄로 말미암은 Но 거예요. пришла смерть человеку из-за его согрешения. 자, 그런데 아담이 어떻게 반응했습니까? Ну вот как же Адам поступил? 놀라운 하나님의 은혜를 받았는데 Вот он же получил удивительную благодать Божию. 이 뒤에 보면은 또 돕는 배필로 하와까지 주셨다고 돼 И далее 있잖아요. мы читаем, что даже и вот этот, когда спутника жизни Еву, 그런데 이 하나님의 은혜에 대한 사람의 반응이 3장에가 나와 있는 거예요. ну вот как раз реакция человека на Божью благодать описана в 3 главе. 자, 3장 1절부터 5절 읽어봅시다. 3 глава с 1 по 5 стихи читаем. Змей был хитрее всех зверей полевых, которых создал Господь Бог. И сказал змей жене: подлинно ли сказал Бог, не ешьте ни от какого дерева в раю? И сказала жена змею: плоды с дерев мы можем есть, только плодов дерева, которое посреди рая, сказал Бог, не ешьте их и не прикасайтесь к ним, чтобы вам не умереть. И сказал змей жене: нет, не умрете, но знает Бог, что в день, в который вы вкусите их, откроются глаза ваши, и вы будете как боги, знающие добро и зло. 여기 3장에 나와 있는 이 뱀을 가리켜서 요한계시록 12장에는 옛 뱀, 곧 사단이라고도 하고 마귀라고 하는 자다고 분명하게 밝히고 있습니다. Вот здесь во 2 главе, значит, говорится о змее, да, но мы знаем, что змей как раз перекликается со змеем, указано в этой книге Откровения, что про него сказано, что это и сатана, и дьявол, и древний змей. 그래서 사단이 뱀의 몸을 이용한 거예요. То есть, получается, сатана использовал вот это плоть этой змеи. 근데 사단의 유혹은 항상 비슷해요. Но вот сатанинские искушения, да, вот эти обольщения, они всегда одинаково, схожи. 하나님 말씀에 더하거나 빼거나. Да? То есть оно заключается в том, что либо прибавляют Слову Божьему, либо что-то 그리고 отнимают. 하나님의 말씀을 비틀어요. 왜곡하거나. Либо искажают Слово Божие. 늘 이런 방법으로 역사 속에서 사람들을 지옥으로 끌고 갔어요. Вот таким образом сатана, вот таким, да, вел всегда людей в ад вел. 하나님은 먹지 말라. Если Бог сказал просто не ешьте, 먹는 날에는 네가 정령 죽으리라. что в день, который ты вкусишь от него, умрешь, 매우 분명한 Да. 진술이었습니다. очень четко было изложение. 자, Да? 그런데 Но 의심을 불러일으키는 겁니다. ну, вот он насаждает это как раз сомнение. 항상 사단이 우리에게 다가올 때 첫 번째 하는 일은요, 의심하게 만드는 Вот первым 거예요. делом, что делает сатана, когда приближается к человеку, чтобы человек засомневался. 1절에 И 보면은 в 1 стихе, 참으로 동산 모든 나무의 실과를 먹지 말라고 하시더냐? когда змей сказал жене: подлинно ли сказал Бог, не ешьте ни от какого дерева в раю? 참으로 그러면서 Когда он говорит подлинно, 하나님이 먹으면 죽는다고 이렇게 말씀하신 그 말씀을 시험하는 то есть 거예요. он уже испытывает вот это слово, проверяет, да, слово Божие, что в день, когда вкусишь, умрешь. 사람이 한 번 들을 때 하고요. Вот когда человек один раз услышит, 두 번, 세 번 들을 때는 마음이 вот когда уже 달라집니다. второй раз то же самое слышит, третий раз, там уже что-то меняется у него в душе. 실제로 삶에서도 경험하잖아요. Действительно, в жизни мы это испытываем. 아무 A라는 친구가 당신을 막 욕하던데요. Например, вот друг по имени Атом тебя постоянно поносит, ругает. 나하고 얼마나 친한 친구인데 그럴 리가 Да. 없지요. А я сначала 웃으면서 скажу, 말해요. улыбаясь, скажу: да нет, он мой самый настоящий друг, вряд ли он так сделает. 너무 믿지 마세요. А тот скажет: да ты сильно не верь, не 그는 доверяй 그런 ему. 사람이 아니에요. Он на самом деле не такой 정말로 человек. 욕을 했거든요. Он действительно тебя поносил. 두 번째 И 얘기했습니다. второй раз говорит.
고개가 Так, ты 갸우뚱해요. уже начинаешь качать головой. 자, 그다음에 세 번째 또 이 И 얘기를 когда 하는 в 거예요. третий раз то же самое 내 귀로 говорит, 직접 들었거든요. когда тот скажет, да, то есть очень аргументированно, я сам слышал эти слова своим, 나뿐만 아니라 아무개도 Да. 아무개도 들었거든요. или еще от того-то слышал, как он действительно говорил плохие слова про тебя. 자, 사람은 이렇게 흔들려요. И вот так человек начинает расшатываться. 여러분 진리에 대해서도 И это 마찬가지예요. касается также истины. 먹으면 죽는다고 명백하게 하나님이 Если 말씀하셨는데 Бог четко и ясно сказал, что если вкусишь, умрешь, 정말로 참으로 어떤 먹으면 거를- 죽느냐 그 말이에요. подлинно ли сказал, что умрешь? 여기 보면은 이렇게 돼 있죠. И здесь так 첫 написано. 번째는요. Во-первых, 모든 나무의 실과를 먹지 말라고 하시더냐 정말로? он действительно, он подлинно сказал, что не ешьте от всякого дерева в раю. 자, 그러니까 걸려들었어요. Все, уже он попадает, жена попадает под искушение. 동산 나무의 실과를 우리가 먹을 수 있다. 3절에, 2절에 Во втором стихе, что плоды с дерев мы можем есть. 먹을 수 있다예요. То есть, 당연히 먹을 수 있지요. да, действительно, могли есть. 근데 그 다음에 뭐라 그래요? Ну, а дальше она говорит, что 그 다음에 중앙에 있는 나무의 실과는 하나님이 말씀하시기를 먹지도 말고 만지지도 말라. 만지지도 말라는 말 없잖아요. плодов дерева, которое посреди рая, сказал Бог, не ешьте их и не прикасайся к ним. А вот прибавил эти слова, не прикасайтесь. 만져봐도 되고 가만히 Да. 쳐다봐도 문제될 거 없어요. Бог не сказал, да. Хотя вот просто прикасаться или там просто смотреть на дерево, проблем бы никаких не было. 먹지 말라고 했어요. Но она говорит, что сказал еще 근데 Бог, 만지지 말라가 쓱 а 들러붙잖아요. помимо не ешьте, но то слегка добавляет и не 죽는다고 прикасайтесь. 했는데 이제 죽을지도 모른다로 바뀌는 거잖아요. Чтобы вам не умереть, как бы вам не умереть, да, хотя Бог четко сказал, что умрет душа. 이렇게 딱 붙잡히니까 И вот когда она была вот так застигнута, 하나님 змеей, 말씀과 정반대의 얘기를 하는 거예요. что уже говорит совсем противоречивые слова, да, то есть 결코 죽지 아니하리라. Бог так не говорил, что никогда не умрете. 네가 да. 그것을 먹으면 하나님처럼 돼서 선악을 알 줄을 하나님이 안다. Змей говорит уже же нет, не умрете, но знает Бог, что в день, в который вы вкусите их, откроются глаза Бога, что знает Бог, типа, 네가 이제는 하나님의 자리에 앉는다는 거예요. 네가 하나님처럼 산다는 거예요. что ты будешь уже жить как Бог, ты сядешь на место Бога. 보세요. 간단합니다. Смотрите, как просто. 하나님이 사람을 만들었어요. Если Бог сотворил человека, 사람은 하나님을 의지하고 사는 존재예요. а Бог творение, да, он должен жить теперь, то есть человек творение, он должен жить уже как полагаясь на Бога. 이것이 인생이에요. Вот такая жизнь 그런데 человеческая. 지금 사단이 뭐라고 그랬어요? А что тут сатана говорит? 그 열매를 먹으면 Если будешь есть этот плод, 네가 하나님이야, 네가 ты 하나님. все уже Бог, станешь Богом. 그러니까 자기 중심으로 살게 된다는 얘기예요. Это означает, что будешь жить, ты будешь в центре своей 이게 큰 жизни. 문제거든요. Это и было большой проблемой. 사람은 하나님 중심으로 살도록 지음을 받았단 Но ведь 말이에요. Бог сотворил человека так, чтобы он жил с Богом в центре своей жизни. 근데 선악과를 먹으면 Но если съест этот плод, 사람 중심으로 살게 되는 거예요. будет жить так, что теперь он сам человек будет в центре. 완전한 생각의 변화가 오는 То 겁니다. есть получается совершенно изменения уже пойдут мысли 그래서 человека. 모든 것이 인간 중심으로 바뀌어 То 버리는 есть 거. все будет меняться так, что теперь человек в центре. 자, 그래서 이제 Поэтому- 이 나무를 본 거예요. И вот ты смотришь на это дерево, 자, она 먹음직도 посмотрела 하고 на это 고함직도 дерево. 하고 탐스럽기도 해요. Она действительно была приятна для глаз, вожделенна, хорошо для пищи. 6절. И 6 стих читаем. «И увидела жена, что дерево хорошо для пищи, и что оно приятно для глаз и вожделенно, потому что дает знаний». 마침내 그 선악과를 И 먹어버렸어요. вот, наконец, взяла она этот плод и ела. 자, 먹어버렸는데 И 이것은 съела. 하나님 말씀을 직접 불순종한 거죠. Мы видим, да, что она сама вот лично, да, она проявила непослушание Слову Божьему. 죄라고 합니다. И 죄. здесь мы говорим о грехе. 죄가 세상에 들어와 버린 Все, 거예요. грех вошел в жизнь. 그래서 이 세상 사람과 이 세상은 죄의 영향력 아래가 놓이게 된 И 거예요. теперь человек и весь мир оказался под влиянием греха. 자, 그래서 항상 우리가 자기 중심으로 생각하거든요. То есть теперь всегда ведь человек, как он живет, да, он думает, только он в 무슨 центре, да? 일이든지 Вот что, любого дела, что касается, он будет 자기 думать 입장에서 얘기를 해요. со своей точки зрения всегда. 이게 뭘까요? Это о чем говорит? 선악과를 먹고 난 결과가 우리에게까지 영향을 미치고 있는 То есть вот 거예요. этот результат того, что она съела вот из плодов дерева, да, вот до сих пор оказывает влияние и на нас. 늘 자기 중심으로만 생각하는 То есть 겁니다. всегда человек эгоцентрично думает 이것은 только
인간다운 삶이 아닌 거예요. Но это же не жизнь, да, которая подобает, вот, чтобы 그건 жить 진리가 человек 아닌 так жил. 겁니다. То есть я не хочу, то есть нельзя сказать, что это истина. 하나님 중심으로 하나님 말씀을 따라서 살도록 우리는 지음을 받았습니다. Ведь человек создан так, чтобы он жил, чтобы Бог был в центре, чтобы он думал с точки зрения Бога. 이것이 진리인데 Это же истина. 성경을 손에 들고 스스로 성경을 자신이 판단하는 삶은 틀린 거예요. Но когда человек держит в руке Библию и в то же время рассуждает со своей человеческой точки зрения, это же неправильно. 자, 그런데 Ну вот смотрите, 이 결과로 в 말미암아서 результате всего 변화가 этого 생긴 거예요. пошли изменения. 자, 징계를 받잖아요. Все, уже Бог наказывает их. 그래서 И 뱀은 기어다니게 되죠. 저주를 теперь 받아서. змей был проклят, он должен всю жизнь ползать по 그리고 земле, 종신토록 흙을 и 먹을지니라. всю жизнь питаться прахом земным. 역사가 끝날 때까지 사단은 흙으로 만든 사람을 끊임없이 시험하는 겁니다. То есть до окончания истории, да, вот этот сатана без конца искушает человека, 자, 그 다음에 여자에게는 а женщине 잉태하는 수고를 줬고 출산의 수고를 줬잖아요. сказал, 고통을 умножай и 줬잖아요. умножу скорбь твою, беременности твоей, болезни будешь рождать детей. 그리고 아담에게는 А мужу Адаму, 하나님의 말씀을 듣지 않고 네 아내의 말을 네가 들었지 않느냐. ведь ты же не послушался Слова Божие, послушался жену свою, 자, 그래서 и поэтому, 너는 범죄했기 때문에 поскольку ты согрешил, 죽는 날까지 얼굴에 땀을 흘려야 먹고 살 수 있게 될 것이다. во всей дни жизни твоей будешь трудиться в поте лица. 그리고 마침내 너는 흙이니까 흙으로 돌아가게 될 것이다. 죽음이 찾아온 И 거예요. поскольку ты прах, и в прах возвратишься, то есть приходит смерть человеку. 17절부터 19절 읽어보죠. 17 по 19. Адам уже сказал, за то, что ты послушал голоса жены твоей и ел от дерева, о котором я заповедал тебе, сказав, не ешь от него, проклята земля за тебя, со скорбью будешь питаться от нее во все дни жизни твоей. Тернии волчицы произрастит она тебе, и будешь питаться полевою травою, и поте лица твое будешь есть хлеб, доколе не возвратишься в землю, из которой ты взят, ибо прах ты, и прах возвратишься. 불순종의 죄로 말미암아서 이 세상에 이제 죽음이 찾아온 겁니다. Из-за греха непослушания теперь в этот мир приходит смерть. 한 번 태어난 사람이 한 번 죽는 이유가 뭐냐? Вот почему, да, человек, однажды родившись, должен когда-то умереть однажды? 육체가 쇠약해질 뿐만 아니라 Здесь речь идет не только об ослаблении плоти. 근본적으로 죄로 말미암아서 죽게 된 거예요. В основном, основная причина из-за греха умирает. 근데 제가 처음에 얘기할 때에 И вот в начале, когда я говорил, 여기 창세기 2장과 3장을 읽으면 인생과 세상에 대해서 안다고 했죠. мы говорили, да, что если будем читать 2 и 3 главу правильно, будем знать, что такое жизнь, этот мир. 자, 아담에게 И вот 아담이 하나님이 아담을 찾았습니다. вот сам Бог потом приходит к Адаму 네가 어디에 있느냐? и спросил, Адам, где ты? 내가 두려워서 숨었다 И он 그랬어요. говорит, что я боялся и спрятался. 자, 보세요. Вот смотрите, 범죄하니까 когда человек согрешает, 이제 하나님이 두려워졌어요. теперь он стал бояться Бога. 즉 하나님과 거리가 생겼죠. Все, возникла дистанция между Богом и 이제 человеком. 친밀한 관계가 Все, 깨졌습니다. всяких близких отношений нет уже. 관계가 하나님과 관계가 깨어졌다. 이것을 성경에서 영적으로 영혼이 죽었다 이렇게 표현하는 거예요. То есть, когда мы говорим, что разрушили всякие отношения у человека с Богом, по Библии, как есть такое выражение, что душа стала 그래서 мертва. 부끄러움을 감추려고 무화과 나무 잎치마를 해 입었지요. И чтобы скрыть свой стыд, они сделали опоясание смоковных листьев, 우리는 шили. 인생을 살면서 수도 없이 무화과 나무 잎치마를 И 입습니다. получается, живя в этой жизни, мы сколько раз тоже надеваем на себя вот эти вот смоковные платья, то есть опоясание смоковных листьев. 사람이 가장 많이 짓는 죄 중에 하나가 Вот 거짓말이거든요. один из самых таких распространенных у человека грехов – это ложь. 조금만 불리하면 Вот как только человеку неудобно будет, невыгодно, то есть, 머리까지 가지도 아, 않아요. он даже до головы еще 혀가 먼저 не додумался 거짓말 головой, 해버려요. и все, уже язык начинает говорить ложь. Так? 어릴 때부터 그래요. Из детства бывает. 그게 뭘까요? Это о чем говорит? 어릴 때부터 거짓말을 하고 죽는 날까지 거짓말 한다는 게 이게 사실은요.
무화과 나뭇잎 치마를 입은 거예요. И когда 부끄러움을 человек, да, 가리는 거예요. с 내가 아니라는 детства 거예요. 잘못이 없다는 거예요. и всю жизнь, да, когда он живет, обманывая порой, да, это говорит о том, что он ходил всю жизнь в этом опоясывании смоковных листьев, тем самым как бы оправдываясь, да, я не виноват. 어떤 연유로 네가 이 선악을 알게 하는 나무 실과를 먹었느냐고 하나님이 И 묻습니다. Бог спрашивает, ну почему ты съел вот этот плод, да, вот, дерево познания добра и зла? 12절입니다. 12 같이 стих, 읽어보겠습니다. 3장 12절. 3 глава, 12 стих. Адам сказал, жена, которую ты мне дал, вот она дала мне от дерева, и я ел. 아담에게 책임을 물었잖아요. То есть он же спрашивает с Адама, да, 자, вот 그런데 아담의 ответственность. 태도를 보세요. Но посмотрите на реакцию Адама, отношение 아내의 его. 탓을 했습니다. То есть он тут обвиняет жену. 우리 용감한 블라디카프카스 형제님들이 볼 때는 비겁한 행동이죠. 그죠? Тут, наверное, вот вы с точки зрения так мужественных вот владикавказских мужчин, когда смотрите на такого человека и думаете, да, какой он трус. Так? 자, 그런데 Но, 그러면 관계가 어떻게 됐겠어요? ну теперь какие отношения у них? 처음에 하와를 만났을 때 뭐라고 했어요? 아담이? Вот вначале Адам, когда увидел Еву, что он сказал? 얼마나 아름다웠던지 Настолько она была прекрасна в ее глазах, 내 뼈 중에 뼈요, что 내 살 중에 он же 살이라고 сказал, 했어요. это кость от костей моих и плоть 하와를 от 보는 순간 плоти. 완전히 취해버린 거거든요. То есть в момент, когда он увидел Адама, он полностью потерял Еву полностью потерял голову. 아무 일도 없을 Да. 때는 괜찮았어요. Когда ничего не происходило, все было хорошо, 문제가 нормально. 생기니까 А как возникла проблема, 저 여자예요, 저 он 여자. говорит, все, вот та женщина уже стал говорить. 그러니까 하와하고 관계가 안 좋겠죠. Все, отношения и с Евой испортились. 사람과 사람 간에 갈등이 생긴 거예요. Вот когда, то есть получается, возник конфликт между людьми уже. 이게 죄가 우리에게 가져다 준 결과예요. Это результат, то, что грех нам дает. 근데요, Ну вот, 그 전에 하나님이 나한테 주셨다 그랬어요. ну до этого же, смотрите, он же говорит, что Бог ты дал мне. 왜 선악과를 먹었어요? Почему съел этот запретный плод? 하나님이 하와를 안 주셨으면 내가 안 먹었다 그 말이에요. То имеется в виду, да, если бы ты, Бог, не дал мне Еву, не дал бы, 그러니까 я бы не 선악과 먹은 съел. 책임이 누구에게 И 있어요? поэтому возлагаешь вот эту ответственность, то, что съел плод на кого, 자기는 감추고 하나님 탓이다 그 말이에요. то есть себя он скрывает и говорит, Бог, в итоге ты виноват. 자, 사람과 하나님 간의 갈등이 생겼습니다. Итак, возникла конфликтная ситуация между человеком и Богом, 그걸로 끝난 거 아니에요. но этим еще не заканчивается. 자, 거기 보면은 17절에 보면은 Здесь мы в 17 стихе видим. 실과를 먹었기 때문에 땅이 너로 인해서 저주를 받는다 От 그랬어요. того, что ты съел этот плод, проклята земля 18절에 보면은 за тебя. И в 18 стихе, 땅은 가시와 엉겅퀴를 낼 что 것이다. тернии и волчицы произрастит земля тебе. 우리가 살아가는 이 자연조차 두 발을 딛고 사는 땅조차도 사람을 거스리는 거예요. И сама природа, и земля, по которой мы ходим двумя ногами, теперь противится человеку. 자, 사람과 자연의 갈등입니다. Вот и теперь возник конфликт между человеком и природой. 이게 우리가 보는 세상이에요. Вот этот мир, на который мы смотрим сейчас. 하나님이 세상을 만들었는데 А если Бог сотворил этот мир, 무슨 да, 홍수가 나고 почему вот эти всякие потопы, 지진이 나요? землетрясения, наводнения? 왜 나는 거예요? От чего это происходит? 자, 죄로 말미암아서 생긴 Опять 결과예요. это результат греха. 사람들은 왜 다투는 А 거예요? почему люди ссорятся, ругаются? 사람은 왜 전쟁하는 거예요? Почему люди воюют? 죄가 세상에 들어왔고 죄로 말미암아서 사람은 그런 삶을 살게 돼 있는 거예요. То есть это грех вошел в этот мир, и человеку, хочешь не хочешь, приходится жить такой жизнью. 이 모든 것들이 То есть все это, 이 세상의 모든 것, все, 인간의 모든 것을 설명할 수 있는 유일한 근원이 창세기 2장과 3장인 겁니다. что происходит в мире, между людьми, да, можем сказать, что единственная это основа или причина, то, что написано во 2-3 главах. 그러면 모든 사람이 어떠하다는 걸 다 이해할 수가 И 있어요. тогда и можем понять, да, какие все, что из себя представляют все люди. 어떤 이유로 사람이 이런 모습인가? Вот по какой причине человек стал таким, как 어때요? сейчас? 사람들은 철저하게 이기적이잖아요. Вот смотрите, люди вот до конца они очень эгоистичные. 하나님이 이기적인 사람을 만든 게 아니고 Но это же не Бог так сотворил людей быть эгоцентричными. 사람들이 불순종해서 이기적이 되었고 То есть человек из-за непослушания стал таким эгоистом. 아담의 후손인 우리는 А мы- 이기적인 인생을 살아요. А 모든 вот 문제에 И 있어서. теперь мы, вот как потомки Адама, живем как эгоисты, что касаемо всех вопросов, всех сфер. 죄로 말미암아서
하나님과 관계가 끊어졌지요. То есть из-за отношений, из-за греха отношения с Богом прервались, 영혼이 죽었어요. дух стал мертвым. 그래서 영생을 얻는다는 것은 И поэтому, когда говорим иметь жизнь вечную, 하나님 말씀을 듣고 죽었던 영혼이 살아나는 거예요. это чтобы услышать Слово Божие, мертвый дух ожил. 하나님과 다시 화목한 관계로 회복이 되는 Чтобы 거예요. восстановилось, да, вот это отношение с Богом, оно стало гармоничным. 그 사람에게 선물로 영생을 И 주시는 вот 거예요. этому человеку в виде дара дается жизнь 원래 вечная. 사람을 창조할 때 하나님이 주시고자 했던 Это 겁니다. то, что с самого начала Бог хотел дать человеку, начиная с сотворения. 하나님과 함께 영원한 영광을 누리는 거죠. Чтобы человек с Богом наслаждался вечной славой. Потом. 영생이라는 말 겨우 두 단어밖에 안 되지만은 Всего два слова. Жизнь вечная, да? 세상에서 가장 Но эти 고귀한 слова 겁니다. самые благородные слова в этом мире. 이 영생을 하나님의 말씀을 귀 기울여 들으면 얻게 된다고 하나님이 말씀하고 있는 И Бог 거예요. говорит, что если человек будет внимательно слушать вот эти слова, он получит жизнь 그래서 우리가 вечную. 이렇게 모인 거예요. Поэтому мы так собираемся на семинарах. 자, 범죄로 말미암아서 Итак, из-за согрешения 이제 사람의 평가가 달라졌어요. все уже оценка о человеке стала другой. 처음에는 살아있는 영혼이라고 Вначале 했는데 Бог сказал, что это душа живая, 범죄하고 나니까 но после согрешения 너는 흙이니 흙으로 돌아가라. говорит, теперь ты прах, и прах возвратишься. 왜 흙이라고 했을까요? Почему сказано, 영혼이라고 안 했을까요? что теперь ты прах, а не душа? 영혼이 죽었어요. Потому что душа стала 하나님과 관계가 깨졌어요. мертвой, да, и отношения с Богом. 그래서 너는 흙이고 반드시 흙으로 돌아가게 될 것이다. Поэтому теперь говорит, ты прах, и прах возвратишься. 그래서 모든 사람이 죽으면 땅에 묻혀서 흙으로 돌아가는 것이 진실이에요. Это же истина, да, когда все люди умирают, они возвращаются в землю и становятся прахом. 자, 네가 먹는 날에는 죽으리라 그랬잖아요. Сказано, что в день, когда вкусишь, умрешь. 근데 아담은 뭐 아담? 930살까지 살았다고 성경은 말하고 Библия 있습니다. говорит, что 930 лет прожил. 아니, 죽는다고 했는데 왜 Интересно, 930까지 산 거예요? сказано, что умрешь, от чего же он прожил 930 лет. 에스겔 성경 18장 4절에 보면은 В книге Иезекииля, 18 главе 4 стихе, 범죄하는 그 영혼이 죽는다 이렇게 돼 있어요. там же есть фраза, да, душа согрешающая, та умрет. 즉 영혼이 죽는다. 하나님과 관계가 깨어진다 그 То 말이에요. есть душа умрет, да, то есть отношения с Богом все прерывается. 그래서 하나님 없이 자기 욕심대로 인생을 살게 돼 있는 И 겁니다. человек уже будет жить без Бога, по плоти своей. 그런데 이 영혼을 살리는 법, Но есть способ, как оживить этот дух. 하나님과 관계를 회복하는 법, То есть этот способ, как можно оживить отношения, 너희는 내게 воскресить 나와 들으라. отношения с Богом. Это придите ко мне и слушайте меня, 그리하면 너희 영혼이 и 살리라예요. душа ваша будет жива. 이것을 거듭난다고 얘기하는 То есть 겁니다. можно сказать, что душа родится свыше. 그리고 И 이 거듭났을 때 우리에게 주시는 선물이 영생이라고 요한복음 3장에 в 얘기를 하고 Иоанне 있어요. 3 главе написано, когда душа рождается свыше, дается нам дар в виде жизни вечной. 범죄하고 하나님과 함께 사는 특권을 이제 아담과 하와가 잃어버렸죠? Вот это привилегия, да, после своего согрешения, да, вот Адам потерял, да, чтобы жить вместе с Богом. 에덴에서 쫓겨났습니다. Да, еще был изгнан из Эдемского рая. 자, 종신토록 수고하고 땀 흘려요. И во все дни своей он должен трудиться, проливать пот. 인생이 허무해지기 시작합니다. То есть жизнь становится уже просто суетной. 헛되고 헛되며 헛되고 헛되니 모든 것이 헛되도다. Суета, сует, все суета. 왜 이런 결과를 Вот 가져왔어요? почему? В результате чего это все стало? 하나님과의 관계가 깨어졌기 От 때문에 того, что 범죄로 отношения 말미암은 с 거예요. Богом разбились из-за согрешения человека. 우리의 인생이 70이요 강건하면 80이라도 И когда мы говорим, что дней наших 70, при большей крепости 80, 그 연수의 자랑은 수고와 и 슬픔뿐인데 лучшая пора их труд и болезней, 신속 기간이 Да. 우리가 날아간다. и мы летим, написано. 여러분 시간 잘 가지요, 그죠? Так как, насколько быстро время бежит, да, мы говорим. 그런 재밌는 얘기가 있어요. Вот есть интересный рассказ. 나이가 50이면 Когда человеку 50, 하루가 시속 50km로 간대요. день проходит со скоростью 50 км в час. 나이가 70이면 Когда 70 уже, 하루가 시속 70km로 день 간대요. проходит со скоростью 70 км в час. 맞습니까? Вы согласны с этим? 인생이 너무나 짧은 거예요. Действительно понимаешь, да, насколько жизнь коротка. 돌아보니까 Когда оглядываешься, 죽도록 수고했어요. человек всю жизнь трудился, 죽도록 да, 땀 흘렸어요. всю жизнь проливал пот, 그런데 손에 붙잡힌 건 아무것도 а в 없어요. руке что остается? 빈손이에요, Ничего. 사실은. На самом деле пустые руки.
알렉산더 대왕이 죽을 때에 Помните, когда умирал Александр Македонский? 자기 두 손을 관 밖으로 내달라고 Он 했어요. попросил, чтобы, когда он умрет, чтобы вот эти две руки выставили так по 장례식에 стороны, 참석한 사람들에게 인생이 빈손으로 간다는 걸 얘기한 чтобы 거예요. тем самым показать, что всем участникам его похорон, чтобы видели, что жизнь – это суета, это пустота. 제국의 Он 왕으로서 был 영광을 императором, да, 누렸는데 젊을 때 империи, да, получается, всю славу имел молодости. 돌아갈 때는 빈손이잖아요. 아무것도 없는 거예요. А когда умирал, с пустыми руками умирал, ничего не имея 왜 이렇게 уже. 됐어요? Почему так получилось? 평범한 사람의 삶이나 유명한 사람의 삶이나 다 똑같아요. 빈손으로 가는 На самом 거예요. же деле жизнь одинаково заканчивается, что известного человека, что простого, все с пустыми руками уходят. 죄로 말미암아서 이와 같은 일들이 뒤따라온 И 겁니다. опять из-за греха все это пришло. 그래서 이 사람들 마음속에는요, 텅 빈 공간이 있다 그래요. 허무한 И 공간. говорит, что в душе любого человека есть какое-то пустое пространство. 돈을 벌어도 채워지지 Да. 않고 Оно не заполняется ничем, ни заработком денег 큰 힘을 больших, 가져도 채워지지도 даже 않고 большой силой власти не 수많은 заполняется. 지식을 가져도 Да. 채워지지 않는 텅 빈 Ты 공간. будешь иметь огромные какие-то знания, познания, но ты никак не можешь заполнить свое 이 пустое 어둡고 허무한 пространство. 공간에 무엇이든지 들어오면 우상이 되는 거예요. И все, что входит в это пустое, да, или темное пространство твое, все превращается в идола. 사단은 А 그 сатана, 자리에 여러 가지 우상을 집어넣으려고 해요. вот сатана как раз хочет всяких идолов поместить в это пространство 인생이 человека. 무엇인지 모르니까 А человек не понимает, что такое жизнь. 돈이나 많이 벌어야 И 되겠다. думает, надо хоть денег побольше заработать. 돈이 인생의 Да. 목적이 돼버려요. И деньги становятся жизненной целью. 이게 우상이에요. Это же идол как раз. 수많은 우상이 사람들 마음속에 차지하고 있는 겁니다. То есть, получается, сердце человека заполнено всяким количеством идолов. 이것이 인생이에요. Вот такая жизнь 그리고 человеческая. 이것이 세상이기 때문에 И поскольку это есть мир 이 наш, 세상에서 전쟁은 끊이지 않고 и 일어납니다. поэтому войны не будут прекращаться на этой земле. 세상에서 전쟁이 일어나는 거 당연한 거예요. Мне кажется, это естественно, что в этом мире происходят войны. 많은 희생을 당연하다고 제가 말하는 건 아닙니다. Я не говорю, что это естественно, что люди должны жертвовать там 왜 везде. 전쟁이 일어나느냐? 당연히 Да. 전쟁이 일어나는 거예요. И когда мы узнаем о причине, это естественно, что должны быть эти войны. 사람들 왜 싸워요? Вот почему люди воюют всю жизнь? 당연히 사람들 모이면 다툼 생기고 싸움 생기는 А это 거예요. естественно, когда люди собираются, там будут и склоки, и какие-то конфликты, и недоразумения. 그거 그게 정상이에요. Это и как раз нормально это. 그 죄로 말미암아서 그렇게 된 거예요. Опять же, первопричина – это грех. 사람은 철저하게 Да. 이기적이 된 И 겁니다. то, что 자기 человек 중심이 된 становится 거예요. полностью эгоцентричным. 항상 자기가 옳아요. То есть всегда он прав, 그래서 지혜로운 사람은 поэтому mудрые люди 다른 사람의 말을 귀 기울여 들을 줄 아는 – это 사람이에요. те люди, которые умеют внимательно слушать другого 여러분 человека. 인생을 살면서 Вот проживаем мы в этом мире. 누구를 만나느냐 굉장히 Да? 중요합니다. Насколько важно, с кем ты встретишься в этой жизни. 왜? Почему? 내가 만나는 사람은 반드시 나에게 영향을 미쳐요. Потому что 좋든 싫든. вот хочешь, не хочешь, да, но человек, с которым я встречаюсь, он все равно будет оказывать влияние на тебя. 그래서 인생에서 우리가 조심해야 됩니다. Поэтому 조심해야 될 게 많아요. Во многих аспектах, конечно, мы должны быть осторожны в этой жизни. 누구를 만날 거냐? Но сам вот это важный вопрос, с кем ты будешь встречаться. 신앙적으로는 어떤 목사를 만날 거냐? Или в духовном плане, да, с каким пастором ты повстречаешься в этой жизни. 어떤 책을 읽을 Да. 것이냐? Какие книги будешь читать. 어떤 형제를 가까이 할 것이냐? С каким братом будешь приближаться. 그로 인해서 엄청난 Да. 영향을 받고 Потому что все это оказывает 인생이 огромное 바뀌어버리는 거예요. влияние, и жизнь человека меняется. 그러니까 потом. 항상 주의하고 또 주의하고 살아야 되는 것이 Поэтому 인생입니다. в этом плане, да, мы должны всегда быть очень внимательны, осторожны. 얇은 살얼음이 있는 호수를 조심조심 건너는 것처럼 인생을 걸어가야 되는 То есть мы 겁니다. должны жить так, вот как будто символически мы идем вот в этой тонкой ряби любого озера. 도처에 그 땅에 폭탄이 묻혀 있어요. То есть вообще посчитайте, что вот мы идем как бы всегда по минному полю, да, вот везде зарыты мины, куда бы мы ни 그래서 шли. 우리는 지혜를 얻어야 돼요. Поэтому для этого у нас должна быть мудрость. 진리를 알아야 돼요. Нужно знать истину. 그것도 진리이신 하나님으로부터만 얻을 수 있는 И мы 거예요. понимаем, что эта истина только от Бога исходит. 그래서 창세기 2장 3장은요. Поэтому 2 и 3 глава Бытия 인생과 이 세상에 대한 모든 것을 설명할 수 있는 유일한
원리를 담고 있어요. А там есть вот единственные принципы, да, на основе которых мы можем понять, что такое жизнь человека, что такое мир. 마치 여름철에 쓰는 선글라스 같아서 Как летом надеваем солнечные очки. 이 관점에서 사람을 보고 세상을 보면 다 이해가 되는 거예요. То же самое, когда с этой точки зрения мы смотрим на мир, на людей, да, вот тогда все становится понятным. 그런데 중요한 것은 Но важно, что 이 에덴 동산이 вот этот Эдемский сад, 실제로 있다는 거예요. то, что действительно имел место на этой 지금은 земле, правда, сейчас 땅 속에 일부가 묻혀 있다고 성경은 밝히고 있습니다. часть Библии нам показывает, да, что какая-то часть оказалась под землей. 에스겔 성경 31장 Иезекииль 31, книга Иезекииля, 31 глава. 에스겔 성경 31장 31 глава книга Иезекииля. 18절만 읽어보겠습니다. 18 стих, прочитаем один. «Итак, которому из дерев едемских равнялся ты в славе и величии, но теперь наравне с деревами едемскими ты будешь низведен преисподнюю, будешь лежать среди необрезанных с пораженным мечом. Это фараон и все множество народа его, говорит Господь Бог». 바로의 교만함을 책망하는 내용 중에 있습니다. То есть данное содержание, оно обличает на самом деле величие вот этой гордыни фараона. 여기 보면은 И здесь мы читаем. 너희 영화와 광대함의 에덴 모든 나무 중에 어떤 것과 같은가 То есть 그랬어요. итак, которому из дерев едемских равнялся ты в славе величии. 네가 에덴 나무와 함께 지하에 내려갈 것이요 Что 그랬거든요. ты, кажется, будешь низведен в преисподнюю, да, вместе с деревами 즉 едемскими. 에덴 동산이 땅 속에 묻혔다 징계로 이 말이거든요. То есть имеется в виду, что Эдемский сад, да, получил наказание и будет окажется под землею. 땅도 저주를 받았기 때문에 Поскольку земля была проклята, 에덴 동산의 많은 부분들이 땅에 묻혀 있는 то есть 겁니다. огромная 지금. часть территории Эдема оказалась под землей. 그러면 이 땅이 좀 달라야 되겠죠. Тогда вот эта территория должна отличаться от других. 중동 지방에서 석유가 나잖아요. Мы знаем, что нефтеносные залежи большие есть на Ближнем Востоке. 사막지대인데 어떻게 석유가 И мы 나죠? думаем, это же пустыня, там как там нефть может? Откуда? 석유는 А ведь нефть, 땅에 묻힌 짐승들이 압력을 받아서 생긴 то 거예요. есть образуется вот этих, после давления, да, вот этих органических жиров животных. 우리가 지금 사용하고 있는 석유량이 대단히 많거든요. Вот огромное количество нефти, да, сейчас используется во всем мире. 이렇게 많은 석유를 얻으려면 А чтобы иметь вот такое огромное количество нефти, 한두 마리 Да. 짐승이 묻혀서 될 일이 아니에요. недостаточно, чтобы только одно-два животных были погребены под землей. 에덴 동산이 완전히 То 묻힌 есть, 겁니다. нужно, чтобы вот весь Эдемский сад почти оказался под землею. 이야기할 홍수와 같은 노아 홍수와 같은 대격부연 속에서 수많은 짐승들이 땅 속으로 또 들어간 거예요. Это получается, как и во время Ноя, да, когда был потоп, огромное количество животных, также в Эдемском саду, они все оказались под землей. 전 세계 석유의 70%가 나는 곳이 페르시아만 부근입니다. 70% нефтеносных залежей находится только на территории нынешнего Ирана. 거기가 에덴 동산의 엣자리예요. Вот как раз это же место бывшего Эдема. 에덴 동산이 땅 속에 들어가지 않는 한 거기에서 석유가 날 리가 Вот 없다는 если бы 거죠. Эдемский сад не оказался под землей, вряд ли бы там бы были же сейчас залежи нефтеносные. 아담은 또 어때요? А вот насчет Адама как? 고린도전서 15장에서 1 Коринфянам 15 главе 사도 바울이 апостол Павел 아담이 첫 번째 사람이다 이렇게 분명하게 얘기하고 там четко 있습니다. говорит об Адаме, что он был первым человеком. 역사적 인물인 거예요. Это историческая личность. 그래서 아담과 에덴 동산이 실제 있었다는 것을 우리가 성경을 주의 깊게 살펴보면 금방 알 수 Поэтому, если 있어요. кто внимательно читает Библию, да, он четко может сразу сообразить, что вот именно Адам был первым человеком, и Эдемский сад был. 쉽게 얘기하면 Другими словами, 인구를 조사해봐요. вот исследуем население. 지금 한 80억쯤 Где-то 되잖아요. 8 миллиардов почти 80억이 уже. 넘었다 그래요. Говорят, уже больше 8 миллиардов 예수님 населения. 당시에는 한 2억쯤 됐대요. Во время Иисуса Христа было уже 200 миллионов. 더 올라가면 А если дальше назад идти, 계속 올라가면 дальше пошли назад, 남자와 여자가 то 있었겠죠. приходим 남자와 여자. только к мужчине одному и к женщине.
그죠? Так ведь? 더 이상 올라갈 데가 없어요. Дальше некуда идти назад. 누가복음이 그 사실을 То 얘기합니다. есть Евангелие от Луки об этом факте говорит. 누가복음 3장에 예수님의 족보가 В 나오는데 3 главе там есть родословие Иисуса Христа. от 그 Луки. 이상은 아담이요. А потом дальше Адам, 그 이상은 и 하나님이시라. потом Бог. 그러니까 아담까지 딱 머무르고 그 다음에 그 위에 하나님도 То есть 없거든요. идет, значит, до Адама, а потом уже дальше 즉 только 하나님이 Бог остался. 아담이라는 사람을 만들고 역사가 시작이 된 То есть, 거예요. получается, Адам сотворил человека по имени Адам, и оттуда начинается история 그 человечества. 계보 속에서 메시아가 오신 И в 거고요. это родословие мы видим, что приходит Мессия. 그래서 우리가 상식을 가지고 조금만 생각해 보면 이것은 분명한 사실을 기록하고 있다는 것을 인정할 수 있습니다. Если просто привлечь наш элементарный здравый смысл, да приходим к выводу, что все это говорит о правде, это правдивый рассказ. 아담의 10번째 후손이 노아라는 사람이에요. И 10-й потомок Адама это был Ной. 노아라는 사람이 살 때 전 세계가 홍수로 뒤덮였다는 기록이 И 있습니다. есть запись в Библии, что во время Ноя это весь мир оказался под водой. 구약 성경에 하나님이 사람을 징계하는 방법 중에서 홍수라든가 지진이라든가 여러 가지 자연을 통해서 То 징계하십니다. есть в Ветхозаветное время, да, мы узнаем, как Бог наказывал человека. Он использует какие-то природные катаклизмы в виде 물론 наводнений, землетрясений. Либо других. 사람과 나라를 통해서 징계하시기도 Но 합니다. также он наказывал человека через другие народы. 징계를 страны. 하는 이유는 죄와 불순종과 죄 때문에 그런 거예요. Он наказывал почему человека? Да, из-за непослушания, из-за грехов его. 아담으로 말미암아서 죄가 세상에 들어왔는데 Если через Адам пришел грех в этот мир, 이것이 대대손손 계속 이어진 и 거예요. это все переходило во все поколения, во все роды. 그래서 노아가 살던 시대에는 И во время жизни Ноя 모든 사람이 악했고 죄가 세상에 가득하게 되었다고 все 그랬어요. люди стали злыми, да, и вот это зло или грех заполонил весь мир. 창세기 6장입니다. Бытие 6 глава, 5절부터 с 5 стиха 8절까지입니다. по 8 читаем. «И увидел Господь, что велико разрешение человека на земле, и что все мысли и помышления сердца их были зло во всякое время. И раскаялся Господь, что создал человека на земле, и воскорбил в сердце своем. И сказал Господь: истреблю с лица земли человеков, которых я сотворил, от человека до скотов, и гадов, и птиц небесных истреблю, ибо я раскаялся, что создал их. Ной же обрел благодать пред очами Господа». 사람이 많아지면 당연히 죄악이 많아지는 거예요. Конечно, чем больше будет людей на этой земле, тем было велико развращение, 죄악이 세상에 가득했다. и грех заполнил всю землю. 자, 사람이 어떤 존재냐? Вот что из себя представлял человек? 그 마음의 생각의 모든 계획이 항상 악하다 То 그랬습니다. есть все помышления сердца у человека были во зло 그래서 написано. 하나님이 걱정하셨어요. И Бог стал переживать. 내가 창조한 사람들을 지면에서 다 쓸어버리겠다. Истреблю вот всех людей, которых я создал на этой земле. 그래서 육축부터 시작해가지고 И начиная от животных, 모든 사람을 징계로 Да. 죽이기로 결정하신 거예요. Бог принял решение истребить всех и людей также. 그런데 노아 한 사람, 노아는 하나님께 은혜를 입어서 Но 살아난 거예요. Один человек, Ной, да, он обрел благодать пред очами Господа и выжил. 여기 놀라운 얘기가 기록이 돼 Но 있어요. вообще удивительно тут записи 자, есть. 이것이 사실이겠느냐 그 말이에요. Ну, теперь человек да, сомневается, а что на самом 노아와 деле было? 여덟 식구는 Как 방주를 만들어서 타고 홍수를 피했다고 돼 있거든요. И сказано, что Ной, да, и его вся семья, 8 человек, они в итоге создали этот ковчег, сели и избежали этого потопа. 근데 Но 성경 8장에 보면은요. в Библии 8 главе, 8장 4절에 보면은 в 4 стихе, 같이 읽어보죠. давайте вместе читать. «И остановился ковчег в 7 месяце, в 17-й день месяца на горах Араратских». 자, 여러분, 아라랏 산이 있어요, 없어요? Вот если спросить, есть Араратские горы или нет? 있잖아요. Есть, да? 어디 있어요? А где находится? 터키와 아르메니아 Да. 사이에 있어요. То есть на территории вот, нынешней Турции больше находится. Ну, 근데 больше в Армении, из Армении видно.
그런데 Но 지금은 터키가 관할하고 있어요. сейчас-то вот она принадлежит полностью государству Турции, 원래 주인은 아르메니아예요. хотя раньше это Армении. 근데 지금 가까이 가지도 못해요. Сейчас даже близко нельзя приблизиться со стороны Армении туда. 아니, 성경에 홍수가 머물렀다고 하는 아라랏산이 실제로 있는 장소잖아요. Мы же точно знаем, да, что эти горы Араратские существуют, да, и тут Библия указывает, что ковчег там остановился. 노아의 홍수가 사실이냐? Теперь нужно задать вопрос, а это правда был этот случай с ковчегом Ноя? 제일 쉬운 방법은요. И самый легкий способ сказать, 여러분 주변에 아르메니아 사람이 있으면 그 사람에게 물어보세요. вот спросите, если у вас есть знакомые армяне, вот у них нужно спросить. Либо 뭐라고 поехать 대답할까요? в Армению, что они скажут? 틀림없는 사실이에요. 틀림없는 Конечно, 사실. они скажут, тут говорить нечего. 아르메니아 사람들이요. Вот армяне, 다른 건 몰라도 не знаю, как насчет чего там, 아라랏산하고 노아의 홍수 이거는 100% 믿습니다. вот 100% они верят в то, что было там с Ноем, и что ковчег остановился на 그것이 горах. 그들의 자랑이에요. Но они же гордятся этим всю жизнь. 자기들이 살던 땅에서 일어난 일인 Что 거예요. на их земле, где жили предки, вот что произошло. там. 그리고 아라랏산에 И вот на горах Арарат 노아의 방주가 실제로 화석이 되어서 묻혀 있습니다. действительно есть окаменелости, вот этих остатки, вот этих вот Ноева ковчега, они там есть там. 역사 속에서 수많은 사람들이 그것을 보고 와서 기록하고 보도했습니다. Ну, мы знаем в истории, сколько людей там совершали экспедиции, кто-то по отдельности приходили, 나는 докладывали. 죽어도 못 믿겠다. И если кто-то скажет, хоть умри, но я не поверю, 돈을 좀 쓰세요, 돈을. тогда нужно немножко потратить деньги вам придется. 터키나 아르메니아 비행기 타고 가셔서 Отправить вместе с ним на самолете в Армению, либо Турцию. 아라랏산이 한 5,000m 이상이거든요. Где-то вершина, на вершине 5000 метров в горах. 그래서 여름철에는 올라가기가 어렵지 않아요. И летом, говорят, несложно совершить восхождение туда. 직접 가보세요. Напрямую можно тут со стороны Турции 아라랏산이 подняться. 있다면 Если существуют эти горы Араратские, 방주가 화석으로 Да. 남겨져 있다면 если этот ковчег в виде окаменелости до 이건 сих пор есть, 사실이에요. значит, это правда, все, что написано. 자, 그리고요. И 하나님도 얘기를 해요. Бог сам говорил. 에스겔 성경 14장 14절에 보면은요. В Иезекииле 14:4 하나님이 14, 하나님이 이스라엘의 죄에 대해서 책망을 하시면서 이렇게 얘기합니다. обличая Израиль насчет греха, он говорит так. 거기에 비록 노아, 욥, 다니엘 이 세 사람이 있을지라도 Что даже если там будут Ной, там Иов, там или Даниил, хотя бы 3 человека, 각 사람이 자기 죄에 대해서 책임을 져야 된다는 то есть 거예요. он говорит все равно, что каждый человек несет ответственность за свой грех. 하나님이 첫 번째로 말한 사람이 И 누구예요? первый человек, кого Бог упоминает? 노아. Ноя. 실제 있었던 Значит, 사람이에요. он реально был. 하나님이 그걸 인증합니다. Если Бог это признает, 예수님도요. также Иисус. 마태복음 24장에 보면은 Евангелие от Матфея 24 главе. 마태복음 24장 한번 Давайте 찾아봅시다. откроем от Матфея 24 глава. 마태복음 24장 37절 38절 37-38 стихи. 24 глава от Матфея. 38절만 Ну 읽어보죠. ладно, 38 только прочитаем. «Ибо, как во дни перед потопом ели, пили, женились и выходили замуж до того дня, как вошел Ной ковчег». 노아가 방주에 들어가던 날 То есть, как до того дня, как Ной вошел в ковчег. 노아와 노아 8식구가 방주에 들어가고 짐승들이 방주에 들어가니까 하나님이 이 문을 닫았거든요. Когда Ной, 8 человек и все животные попали, вошли, Бог сам закрыл дверь этого ковчега. 근데 사람들은 신경 쓰지 않았어요. А люди не переживали за это. 자, 먹고 Не думали. 마시고 장가 들고 Да. 시집 갔어요. Они жили спокойно, радовались, ели, пили, женились. 자, 여기서 죄가 있어요, 없어요? Вот здесь можем мы увидеть грех здесь, в их поступках. 먹고 마시고 시집 가고 Ели, 장가 пили, 가고 женились, выходили замуж. 그냥 보통 Да. 사람들의 삶이에요. Они жили, как все люди тогда 근데 여기 обычно. 무서운 죄가 있어요. Но здесь и страшный грех мы должны увидеть. 지금 이 네 가지 행동은 죄가 아닌데 Вот эти 4 поступка, они не относятся к греху. 그들의 삶 속에 Но в их жизни 하나님이 없어요. не 하나님이. было Бога. 그냥 먹고 마시 육신의 즐거움대로 То 살아갔다 есть 그 они жили 말이에요. для облаждения плоти своей, да, вот так вот, ели, пили. 그래서 홍수가 나서 저희를 다 멸하기까지 그들이 알지 못했다 То есть 그랬거든요. пока не наступил потоп, да не истребил их, они вот не осознавали, что их ожидает.
왜 죽는 줄을 몰랐어요. Они не знали причины, почему они 그냥 должны 홍수 умереть. 때문에 죽는 줄 Они 알았어요. думали так, из-за потопа просто 이것이 он 하나님의 погибает. 죄에 대한 심판이라는 것을 몰랐던 Они не 거예요. осознавали, что это же Бог их осудил за их грех. 이 홍수는 사실입니다. Поэтому потоп действительно имел место. 사도 베드로가 분명하게 얘기해요. Помните, как апостол Петр четко говорил, 그때 세상은 물의 넘침으로 что в то 멸망하였을 время 때 мир был истреблен из-за 이제 потопа. 이제 하늘과 땅은 А нынешняя земля и небо 불사르기 위해서 간수되었다고 했어요. сохраняются для суда огнем. 이제는 불심판이 남겨져 있다 그 Что остался 말이에요. теперь суд 그러니까 огнем. 홍수 심판은요. А вот суд потопом, 마지막 때 불심판의 그림자가 되는 это было 거예요. прообразом того, что в последнее время будет настоящий вот этот суд огнем. 논리적으로 И вот логически, 홍수 심판이 사실이었다면 если действительно имел место вот этот потоп, 그럼 불의 심판이 있다는 것도 사실이에요. вот это, когда Бог осудил, значит, и точно будет вот этот суд огнем. 그래서 이 세상에 엄청난 불로서 이 세상 멸망한다고 분명하게 성경은 얘기하고 То есть Библия 있습니다. нам четко говорит о том, что этот мир будет истреблен огнем. 사람들은 생각 안 하죠. А люди не думают об этом. 지금도 먹고 마시고 시집가고 장가가고 즐겁게 살아요. Ну, а сейчас даже заботиться о том, чтобы поесть, попить, выходить замуж, жениться, радости, пожить. 하나님이 하신 말씀 관심 기울이지 않아요. То есть они обращают внимание на слова, сказанные Богом. 무슨 세상이 멸망한다는 그런 허황한 얘기를 하냐고 그래요. Ну что за пустые слова вы говорите, что мир будет когда-то истреблен? 그런 신화 같은 얘기를 믿느냐고 말해요. Они скажут, вот ты что, веришь в этот миф, спрашивают. 성경 몰라서 그래요. Они говорят так, потому что не знают 성경은 Библии. 신화를 기록한 게 아니라 사실을 Да. 기록하고 있는 Библия 거예요. говорит не о мифах каких-то, а говорит о правде. 문자 그대로 이루어질 거라고 Да. 성경은 분명하게 Ведь 말했습니다. Библия четко говорит о том, что буквально как и все это 이 исполнится. 세상이 불로 탄다고 성경은 얘기하고 Библия 있어요. говорит, что мир этот сгорит в огне. 베드로후서 2 Петра, 3장 3 глава, страница 179. 10절부터 С 10 стиха 11절입니다. и 11. «Придет же день Господень, как тать ночью, и тогда небеса шумом придут, стихии же, разгоревшись, разрушатся, земля и все дела на ней сгорят. Если так все это разрушится, то какими должно быть в святой жизни и благочестии вам?» 주의 날은 심판의 날입니다. 마지막. День Господень, да, здесь имеется в виду день суда, последний день, 도적처럼 갑자기 오는 거예요. как тать, как вор ночью, внезапно придет. 하늘이 큰 소리로 떠나가고 И небеса шумом придут. 여기 체질은 인간의 원소를 얘기합니다. 몸의 Стихии 원소. же, да, здесь имеется в виду вот эти вот элементы человеческие. 이것도 다 뜨거운 Да. 불에 다 풀어져 버리고 Что все это разгорится вот в горячем огне. 땅에 있는 모든 것들도 Да. 다 태워버린다는 Земля 거잖아요. и все дела они сгорят. 사도 베드로가 이렇게 얘기를 Это 했어요. Петр так, апостол, 자, написал. 이 모든 것이 이렇게 풀어질 것이다. Если все это вот так разрушится, он говорит, 너희가 그러면 어떤 사람이 되어야 то какими 마땅하느냐 должны 그랬어요. вы должны быть людьми в этой святой жизни? 여러분 원자폭탄이라는 거는요. Вот это вот взрыв атомной бомбы, 사실 매우 간단해요. на самом деле там очень простой механизм. Да? 원자는요. Если взять атомы, 거기 세 가지 요소가 там же 있어요. он расщепляется на 3 элемента. 양성자, 중성자, Да. 전자가 그 안에 На 들어있어요. позитроны, нейтроны и 근데 электроны. 고정된 물체가 아니고 Но это же не фиксирована какая-то материя, да? 어떤 힘에 의해서 계속 Ага. 돌고 Благодаря 있어요. какой-то силе они без конца движутся, эти элементы. 근데 이 힘을 딱 끊으면은요. И вот когда прекратишь вот эту силу, да, разорвешь, 불과 열이 딱 나는 все, 거예요. возникает уже тепло, жар, огонь. 그래서 다 Да. 풀어져 버리는 И 거예요. все это стихия все 여기 становится. 성경에 И 이 совершается 설명이 взрыв. 굉장히 На самом деле, 과학적입니다. вот и когда читаем про стихии, да, насколько вот научно вот пишет Библия. 그래서 이와 같은 일이 있다는 증거가 И доказательство того, что все это есть и будет, 노아의 홍수가 증거가 돼요. то есть мы можем найти подтверждение, вот когда читаем о Ноем потопе. 또 한 가지는요. А еще одно, 예수님의 죽음과 부활이 심판의 증거입니다, 여러분. вот как раз доказательством суда будет, есть как раз смерть и воскресение Иисуса. 그래서 실제로 있었다는 거예요. То есть действительно все это имело место. 이 홍수에 물이 빠지면서 И когда уже вода сходила, 오늘날의 지형, 지구의 모양이 형성이 된 и 거예요. как раз вот это сформировался, вот это как раз сформировался рельеф земного шара. 시편 106편 116 псалом, 6절 7절입니다. 6-7 стихи. Псалом 116,
가만히 앉아 있으면 졸리니까요. 같이 읽어요. Если не будете вместе читать, он спать будет тянуть. Поэтому давайте участвовать. Псалом 106편 6절 7절입니다. 106. Псалом 106, стихи 6 и 7. 예. Нашли, да? Так, что-то... 106편. 예. 106. Читаем. 6, 7. 잠깐만요. Стоп. 가끔 보이던 성경이 이렇게 안 보일 때가 있어요. Бывают такие моменты, когда точно вроде бы знаешь, начинаешь искать, не можешь найти. 여기를 찾아봅시다. 그러면 Ладно, тогда другое место найдем. 시편 32편 32 псалом. 시편 32편 32 псалом. 7절입니다. 7 стих. Он собрал будто груды морские воды, положил бездны в хранилищах. 바닷물을 모아서 무더기 같이 쌓았다. Собрал морские воды и как бы собрал будто груды. 홍수에 물이 빠져나갈 Вот 때에 когда сходила вся эта вода, да, после 마치 이런 потопа, 거예요. 바람이 불어서 물을 뺐다고 돼 있고 물이 물러갔다고 돼 а вот в 있거든요. Библии как написано, же, да, благодаря ветру, значит, вода стала сходить. 여기 물을 후 하고 불어보세요. Вот представим, да, вот тут вода полная, и мы вот подуем на эту 그럼 воду. 물이 양쪽으로 딱 И вода будет 나뉘잖아요. расходиться в две стороны, в обе 그리고 стороны. 남쪽과 북쪽으로 가는 То 거예요. есть эта вода пошла к северному полушарию и к южному 그래서 полушарию. 남극과 북극의 빙하가 홍수로 말미암아서 생긴 Вот 거예요. эти вот всякие вот айсберги, которые есть на этих полушариях, они же возникли в результате потопа. 그리고 깊은 곳에 곳간에 두셨다. 깊은 곳이 어디예요? И положил бездны в хранилище. Где это бездна? 바다 안에 Вот. 에베레스트 산보다 더 깊은 곳간이 있어요. Внутри 깊은 моря, 골짜기가 да, 있어요. есть такие вот как бы долины, когда выше, чем вот эта гора Эверест. 필리핀의 마리아나 화구가 Это 마리아나 Марианская 해구 같은 거는요. впадина в Филиппинах. 에베레스트 만 미터가 더 10 тысяч 넘잖아요. метров, да, это высота, если взять. Внутри находится, значит, вот такая падина. 자, 그래서 Итак, 그런 것들을 만들어 두시고 물을 곳간에 두셨다 이렇게 돼 있어요. и написано, что вот так он собрал морские воды. 그러니까 홍수의 물들이 다 빠져나갔다는 것도 얼마든지 과학적으로, 이것도 뭐- 지질학적으로 그 설명이 가능합니다. Географически, с научной точки зрения, сколько угодно можно доказать, вот как, куда делась эта вода после потопа. 자, 그래서 이 노아의 홍수는 역사적인 사실이라는 것을 제가 다시 한번 강조를 드리고 싶습니다. Поэтому нам нужно еще раз подчеркивать, что вот это событие, связанное с Ноем потопом, реально имело место на этой земле. 그래서 노아의 홍수도 사실이고 И вот действительно и потоп, и 노아로 말미암아서 이제 모든 인류의 후손들이 И все 퍼져 потомки 나가기 уже 시작한 после 거예요. этого потопа стали рассеиваться по всему миру. 자, 그래서 потомки 동방으로 노아. 이제 동방으로 나아간 И 사람들이 вот те, которые пошли в сторону Востока, 또 하나님께 반역하게 된 거예요. опять стали противиться Богу. 창세기 11장입니다. 11 главе Бытия. 창세기 11장 11 глава Бытия, 1절부터 4절입니다. с 1 по 4 стихи. На всей земле был один язык и одно наречие, и, двинувшись с востока, они нашли в земле Синар, равнину, и поселились там. И сказали друг другу: наделаем кирпичей и обожжем огнем. И стали у них кирпичи вместо камней, а земляная смола вместо извести. И сказали они: построим себе город и башню высотою до небес, и сделаем себе имя, прежде нежели рассеемся по лицу всей земли. 이 사건이 있기까지 사람들의 언어는 하나였습니다. То есть до этого события Вавилонской башни у людей был один язык. 자,
Так. 그랬는데 Но 그들이 동방으로 옮겨가다가 двинувшись с востока, 하나님 말씀은 온 세상에 널리 퍼져서 지금 정복하라고 얘기했잖아요. если Бог сказал, да, что вот распространяйтесь по всему миру, теперь завоевывайте, 그런데 더 이상 가기를 멈춘 거예요. но они решили не идти дальше, остановились, 그래서 여기서 성을 и тут 쌓았습니다. решили вот эту башню 4절에 построить, город и башню. 하늘까지 닿게 해가지고 사람의 이름, 우리 이름을 온 지면, 우리 이름을 내고 지면에 흩어짐을 면하자. 적극적인 반대입니다. То есть мы 하나님께. видим вот активное противление Богу, да, когда они говорят, построим себе город и башни, высотой до небес, сделаем себе имя, прежде нежели 그래서 рассеемся. 하나님이 직접 이 땅에 내려오셔서 이걸 무너뜨려 버린 거예요. И Господу Богу пришлось сойти самому, да, и посмотреть на это, и потом все это разрушить. 그래서 이것을 바벨이라고 했습니다. И сказано, что это Вавилон. 하나님께서 거기서 땅의 언어를 혼잡케 하셨다 이런 말이에요. Это означает, что вот Бог рассеял все там языки, смешал. То есть, 이런 바벨탑 사건도 역시 불순종의 죄거든요. конечно, вот это событие, связанное с Вавилонской башней, это результат непослушания Богу. 그 이라크에 가면은 В Ираке, 여기 바벨론 터가 유적지가 있습니다. говорят, там до сих пор остались руины от 그래서 Вавилонской башни. 이것도 실제적인 장소를 얘기하는 거예요. Значит, это указывает на конкретное место. 자, 그리고 우리가 눈여겨볼 것은 И на что мы должны обратить 1절에 внимание? В 보면은 первом стихе. 구음이 하나고 언어가 하나다 Что 그랬잖아요. на всей земле был один язык, одно наречие. 근데 이제 언어학에서요. Вообще в языкознании 스위스의 소쉬르라는 очень 학자가 있어요. известный, знаменитый это швейцарский лингвист 언어학이 발달하게 된 계기가 Фердинанд де Сосюр, да, вот благодаря чему он стал развивать эту науку 이 лингвистики, 사람이 언어를 둘로 на눈 거예요. что он разделил язык на две части, 자, на два аспекта. 멀라꼬 Вот 그랬어요. когда человек произносит это слово, 그러면은 머릿속에 멀라꼬가 뭔지 알죠? в голове у людей сразу создается, да, вот это, ну, как бы образ молока. 우리 사람의 머릿속에 있는 단어의 의미가 있어요. 다 똑같아요. То есть это, значит, образ у всех будет одинаковый, 이건 у людей, 누구나 똑같아요. у каждого человека на этой земле, все образ этого молока будет 근데 одинаковый. 각 사람이 멀라꼬를 Но 발음하면 когда каждому человеку приходится произносить это слово вслух, 비슷한 да, 것 같아도 다 да, 달라요. кажется, одинаково звучит. На самом деле везде там есть нюансы. 그래서 언어를 머릿속에 정리된 것하고 입으로 말하는 것을 둘로 이렇게 딱 И 구조를 나눈 поэтому 거예요. разделено, что на язык и функцию, да. 이 소시르가 언제쯤 사람이냐면 Вот в какое время жил этот Сосюр? 20세기 В 사람이에요. 20 веке жил. 근데 성경은 А Библия, 모세는요. вот если взять Моисея, Бытия, 지금부터 3,500년 전 3,500 사람이에요. тысяч лет назад жил. 언어가 Да, 어떻다고요? и он тут объясняет о языке, да, что был 구음과 언어로 딱 이렇게 один 나눠서 язык 얘기를 и 하잖아요. одно наречие. Вот он разделяет. 이거는 언어학에서 봤을 때는 놀라운 내용이에요. Вообще это удивительно, это содержание с точки зрения лингвистики. 3,500년 전에 이런 개념을 모세가 가질 리가 없잖아요. То есть вряд ли бы сам Моисей додумался бы, да, до этого понятия 3500 лет назад. 하나님의 감동을 입어서 То 기록했기 есть он 때문에 이렇게 получил 말할 수 있는 вдохновение от 거예요. Бога, поэтому он так написал. 여러분, 어린애가 태어나가지고 Вот ребенок маленький рождается. 말하는 거 신기하지 않아요? То есть разве не удивительно слушать, как он начинает говорить, да? 여기 블라디카프카스에 태어나면은요, Вот если во Владикавказе рождается, 아이가 어느 나라 말 할까요? а ребенок на каком языке будет говорить, если он, допустим, в осетинской семье родился? 러시안 말 하겠죠. Все равно будет говорить на русском. 근데요, Но, 미국에서 그 아이가 태어난다면 ну и представим, этот ребенок, если бы родился в Америке, 어느 나라 말 할까요? на каком 처음부터 языке будет говорить с самого начала? 미국 말 합니다. На американском, английском будет говорить. 한국에서 А если бы 태어나면요, в Корее родился? 한국 말 합니다. Естественно, на корейском 신기하잖아요. говорит. Разве вам не удивительно, вот если подумать? 우리 시대에 유명한 언어학자 촘스키라는 사람이 있는데 Вот есть также вот известный ученый Холмский в наше время. 인간은 Он говорит, что человек 태어나면서부터 언어를 습득할 수 있는 기능을 가지고 с 태어난다. рождения он рождается с такой способностью или функцией, да, как бы привыкнуть к языку, осваивать язык, осваивать.
어느 나라 말이든지 다 할 수 있도록 아이들은요, 어디에 있든지 간에 다 말할 То 수 есть, 있어요. на какой бы земле ни родились, все дети, они могут говорить на языке этой 그런데 страны. 나이가 이제 3살, 5살 А когда уже 들어가면서 3-4 годика ребенку, 자기 말로 딱 고정이 되는 то 거예요. есть он уже фиксируется на одном языке. 그러니까 나이가 들어서 다른 나라 말 배우려면 되게 어려워지는 Поэтому мы 거예요. говорим, когда уже взрослые приступают к изучению языка, очень сложно. 여러분 생각해 보세요. Ну, сами подумайте. 우리가 처음에는 뭐 엄마, 아빠하고 따라서 하잖아요. Вот сначала мы следуем, да, подражаем и говорим «мама», «папа». 근데 그렇게 해가지고 러시아 단어들을 어떻게 다 기억을 하겠어요? Ну, таким образом, как ребенок может запомнить все слова в русском языке? 그거 불가능해요, 그죠? Это невозможно таким образом изучать. 모방을 통해서는 То 불가능해요. есть через подражание сложно изучить язык. 그럴 뿐만 아니라 Помимо этого, 그것을 문장으로 딱 만드는 걸 어떻게 해요? еще как он может составлять предложения и говорить? 모방해가지고는 안 돼요, То 이거는. есть с помощью подражания невозможно. 하나님이 처음부터 Да, нужно, чтобы Бог с самого начала 사람에게 주신 특별한 기능이 있는데 дал особую функцию человеку. 언어를 습득할 Да. 수 있는 장치를 우리에게 주신 거예요. То есть 기능을 вот 주신 этот 거예요. механизм, чтобы человеку дал для освоения любого языка. 왜 사람에 대해서 이렇게 하나님이 Вот 특별하셨을까? почему особый интерес проявил Бог человеку насчет этого. 원인은 딱 한 가지예요. Причина только одна, 요한복음 1장 1절. как Иоанна 1:1, что в 태초에 начале 말씀이 было 계시니라. Слово. 이 말씀이 Да. 하나님과 함께 계셨으니 이 말씀이 곧 И 하나님이시라. Слово было Бог, и Слово было у Бога. 아주 범위를 좁혀서 И теперь, 얘기하면 если сузим этот масштаб, 태초에 в 하나님이 начале 계셨다고 했는데 이번에는 말씀이 있었다 그랬죠? там мы знаем, что был Бог, и теперь в этот раз скажут, что было Слово. 왜 그렇게 Вот 말씀하셨을까? почему так говорит, 이 что- 말씀이 하나님이다고 왜 이렇게 почему 말하셨을까? он говорит, что это Слово и есть Бог? 하나님은 처음부터 То есть Бог с самого начала 사람들에게 말씀을 통해서 자신을 드러내셨던 거예요. То есть Бог с самого начала являл себя через Слово. 근데 사람들과 친밀한 교통을 하려면 Но чтобы иметь вот тесное взаимоотношение с человеком, 사람들에게 똑같은 Да. 기능을 주셔야 되는 Бог 거예요. должен дать человеку вот точно такие же функции, 그래서 나면서부터 언어를 чтобы с самого 할 수 начала 있는 기능을 사람들에게만 주신 거예요. только человеку Бог дал вот этот механизм освоения языка. 우리가 말하는 것과 하나님이 말씀이라는 것은 깊은 관계가 있어요. То есть то, что мы говорим, да, между нашей речью и Словом Бога есть глубокая связь. 어느 나라 아이든지 태어나면은 Ребенок любой страны, где рождается, 언어를 잘 할 수 Да. 있는 기능을 다 가지고 있는 거예요. каждый рождается с этой функцией, с механизмом 이건 освоения 창조될 때부터 그렇게 된 языка. 겁니다. Это получается уже само 이건 배워서 되는 일이 아니에요. сотворение человека. Вот этому нельзя научиться, это Бог дал такую функцию. 그래서 여기 바벨탑 이 사건도 매우 특별해요. Поэтому это особое, как бы, это особое событие, то, что произошло в Вавилоне. 이것도 역사적인 사실이에요. Конечно, это тоже имело место в истории. 그 다음에 이제 바벨탑 사건 이후에 И же после этого Вавилонской башни 다시 언어가 같은 사람들끼리 뿔뿔이 흩어졌을 거 아니에요. люди уже 언어가. рассеялись с этой языковой группой. 여러분 문자가 아니고 언어입니다. Здесь имеется в виду не буквы какие-то, а именно речь, язык. 그 문자는 한참 뒤에 생긴 거예요. Буквы уже потом уже появились они, намного потом. 예를 들어서 Например, 제가 말하는 한글은 이 문자는 вот если я говорю о буквах сейчас, 500년 전에 만들었어요. хангри. 예, 예. Вот корейские, допустим, буквы 500 лет назад были созданы. 근데 그 전에는요. А до этого кто? 한국말 했을까요? 안 했을까요? Люди 사람들? говорили тогда на корейском языке, корейском или нет? 했지요. Говорили, конечно. 문자로 표현된 거예요. Вот. Только букв не было у них. 여러분 끼릴리자 Кириллицу взять. 있기 전에 러시아말 했을까요? 안 했을까요? 우리 조상들은. До составления этой кириллицы, да, вот предки наши, россияне, русские, они говорили на русском или нет? 말했어요. Конечно, говорили. Устная речь-то 항상 была. 언어가 먼저입니다. То есть всегда, значит, язык на первом 그 언어를 месте. 문자로 표현한 건 항상 그 А потом 다음이에요. уже выражали этот язык в виде букв и совершенно, ну, потом. 그래서 намного. 인간은 언어에 대한 특별한 기능만 가지고 있는 것이 아니고 언어를 잘 다룰 줄 알아요. То есть у человека есть не только вот этот механизм освоения языка, но может хорошо управлять языком, контролировать язык. 왜 우리에게 언어를 А 주셨느냐? для чего Бог дал такую функцию языка? 말씀이신 하나님과 교제하기 위해서 Опять 주신 для того, 거예요. чтобы
общались с Богом, который есть Слово. 이게 첫 번째 목적입니다. Это 언어를 первая 주시는. цель, да? Для чего Бог дал язык. 자, 바벨탑 사건 이후에 И вот после событий с Вавилонской башни, 사람들이 공통의 기억을 가지고 전부 흩어졌어요. люди 공통의 기억을 рассеялись 가지고. по всей земле, имея общую память о Боге. 그러니까 뭐 하겠습니까? 흩어져 가는 곳에 И вот если они там рассеивались, чем занимались? 탑을 쌓아요. Башню стали. Башню 그러니까 возводить. 아메리카에도 탑이 있고 Поэтому в Америке находят там 아시아에도 탑이 башни, 있고 и в Азии, 유럽에도 탑이 있고 и в Европе башни везде. 모든 문명 속에서 탑이 Во 발견이 всей 돼요. цивилизации можно найти эти башни. 똑같은 사람이고 Одни и те же люди. 사실은 바벨탑 사건이라는 공동의 경험, 기억을 가지고 흩어졌기 때문에 그와 같은 일이 벌어진 겁니다. Почему они стали тут сооружать эти башни? Потому что они расселись с общей памятью, памяти о 물론 그런 Вавилонской 것들이 전부 башне. 우상 숭배로 타락한 О Боге. 것들이었지만 Конечно, все это видоизменилось, это было предметом поклонения. 그래서 идолам. 하나님을 아는 사람이 없어져 버린 거예요. И исчезли люди, которые бы знали уже о Боге. 하나님이 특별한 계획을 И 세우셨습니다. поэтому Бог определил, значит, составил определенный план. 아브라함 한 사람을 Он 선택하시고 избирает одного человека, Авраама, 하나님의 백성들을 창조하신 거예요. и через Авраама он производит, то есть как бы сформировал Божий народ. 창세기 12장 12 глава Бытия, 창세기 12장 1절부터 3절입니다. с 1 по 3 стихи. «И сказал Господь Аврааму, пойди из земли твоей, от родства твоего, из дома отца твоего в землю, которую я укажу тебе. И я произведу от тебя великий народ, и благословлю тебя, и возвеличу имя твое, и будешь в благословении. Я благословлю благословляющих тебя, и злословящих тебя прокляну, и благословятся в тебе все племена земные». 여기 창세기 12장부터는 Начиная с 12 главы Бытия, 역사적인 기록들이 남아 있습니다. вот остались там уже все исторические 즉 записи. 검증이 가능하다 그 Это то, что 말이에요. возможно проверить все это. 자, 아브라함 한 사람을 선택했습니다. Избирает одного человека Авраама. 그리고 하나님이 지시할 땅으로 가라고 했고 И Бог повелел идти в землю, которую он укажет. 아브라함이 큰 민족을 이룰 거라고 얘기를 И что 했고 아브라함을 통해서 через Авраама образуется великий народ. 그리고 하나님이 주시는 복의 근원이 된다. 복의 시작이 될 거라 И 그랬어요. будешь ты благословений. То есть означает, что ты будешь началом всех благословений. 하나님이 아브라함을 이렇게 선택하셨을 때에 Вот когда Бог так избирал Авраама, 이스라엘만 하나님 마음에 있었던 게 아니죠. Бог держал в своем сердце не только Израиль, да? 다만 순서를 이스라엘에게 먼저 복을 주신다는 То есть по 얘기예요. порядку он хотел сначала благословить израильский народ. 왜냐하면 Почему? 3절에 В 보면은 3 стихе 땅의 모든 족속이 너를 인해서 복을 받을 것이다 «И 그랬잖아요. 복을 얻을 것이다 благословятся в 그랬잖아요. тебе уже все племена земные». 그러니까 복의 시작은 아브라함을 통한 이스라엘에서 시작이 되지만 То есть начало благословения, оно начинается от Израиля. 이스라엘을 제외한 모든 이방인에게도 복을 얻을 영생 얻을 기회를 하나님이 주시기로 И 계획하셨던 거예요. поэтому 처음부터. Бог с самого начала запланировал, да, благословить все другие языческие народы помимо этого Израиля. 이 부분을 이스라엘이 오해했던 겁니다. И в этом плане Израиль заблуждался. 이사야 성경 43장 43 глава Исаии, 43장 10절입니다. 10 стих, 43:10 Исаии, страница 715. «А мои свидетели, говорит Господь, вы и раб мой, которого я избрал, чтобы вы знали и верили мне и разумели, что это я. Прежде меня не было Бога, и после меня не будет». 자, 여기 보면은 너희가 나의 증인이다 그랬어요. Смотрите, здесь например, «Вы мои 내 свидетели, 종으로 택함을 입었다. 선택했다는 거죠. вы и раб мой, я избрал вас быть рабами 여기 моими». 너희가 누굽니까? А здесь под «вы» кто 여기 имеется в виду? 43장은 이스라엘에게 하는 말이에요. Вообще 43 глава, она адресована израильтянам. 1절에 В 보면은 первом стихе 야곱아 Он 너를 창조하신 여호와께서 말씀하신다. Иаков, говорит, так говорит Господь, сотворивший 자, тебя. 그다음에 이스라엘아 너를 조성하신 자가 Затем 말씀하신다. говорит, и устроивший тебя Израиль. 자, 이스라엘이 문학적으로 이렇게 반복해서 강조하는 법이 있거든요. Вот был такой, ну, как бы способ, да, с литературной точки зрения, подчеркивать именно значимость Израиля. 여기 야곱은 Поэтому Иаков тут, 개인을 말하는 게 это 아닙니다. не имя одного человека. 이스라엘을 얘기하는 Здесь имеется в 거예요. виду имя Израиль. 원래 야곱의 이름을
이스라엘로 Вы 바꿔주셨는데 помните тогда, как Бог Иакова, да, переименовал, дал ему имя Израиль. 여기 야곱 이스라엘이라는 말이 개인을 가리킬 때도 있고 민족 전체를 가리킬 때도 있는데 Конечно, под Иаковом, Израилем там иногда указывается имя одного какого-то человека конкретно, да? 여기는 Либо 민족 одного 전체를 가리키는 거예요. народа. Вот в данном случае как раз имеется в виду израильский народ. 지금 이제 이스라엘 백성들에게 얘기를 하는 То 거예요. есть, получается, Бог уже в 10 обращается уже к израильскому народу. 10절에 И в 보면은 10 стихе 너희가 나의 говорит, 증인이다 그랬잖아요. быть мои свидетели. Он 그러니까 이 говорит. 세상에 이스라엘이 존재하는 목적이 뭐죠? Поэтому целью существования Израиля на этой земле что является? 하나님을 증거하는 민족으로 세우신 То есть 거예요. Бог поставил их, чтобы они свидетельствовали о Боге. 그럼 하나님을 어떻게 알아요? 알고 믿을 수 있어요. И поэтому как можно узнать о Боге и уверовать? 자, 방법은 이거예요. Есть один способ, 여기 보면 이는 너희로 나를 알고 믿으며 내가 그인 줄 깨닫게 하리라. который, чтобы вы знали и верили мне, и разумели, что это я, он говорит. 자, 참된 신앙은 Поэтому настоящая вера 알고 믿는 это 거예요. когда 알고. человек знает и верит. 그러니까 올바로 아는 게 먼저고 Поэтому на первом месте правильно знать, 그 사람이 올바로 믿을 수 있는 и 거예요. этот человек уже может правильно веровать. 올바로 믿었기 때문에 그는 올바로 생활할 수 있는 거예요. И когда он правильно уверовал, может, значит, и правильно жить по вере. 신앙이 있다고 말하는데 А когда говорят, что вот есть вера в Бога, 올바로 살지 않아요. а неправильно живет. 왜 А 그럴까요? почему так происходит? 올바로 믿지 않았기 때문에 Потому что 그래요. правильно не поверил. 그는 왜 올바로 믿지 А почему 못했을까요? правильно не уверовал? 성경을 올바로 이해하지 못했기 때문이에요. Потому что не смог правильно уразуметь Писание. 그래서 믿음은 아는 것에서부터 Поэтому 시작합니다. мы всегда говорим, что вера начинается с правильного 그래서 познания. 알고 믿는 거예요. То 이거 есть 중요해요. 알고 знать 믿는 и 겁니다. веровать, вот это очень 모르면 важно. 믿을 수도 없는 거예요. Если человек не знает, как он может верить. 자, 그래서 아브라함을 선택을 하고 이스라엘 민족을 세우시는데 그들을 하나님을 증거하는 민족으로 세웠다 Поэтому Бог 그랬으니까 избрал Авраама, потом Израиль поставили для того, чтобы они свидетельствовали о нем, о 이제 Боге. 하나님을 알고자 한다면 И чтобы, если человек хочет узнать о Боге, 범위를 좁혀서 он, если сузить вот этот масштаб, 이스라엘을 보면 돼요. он 이스라엘. должен посмотреть только на Израиль. 이스라엘에게 무슨 일이 일어났으며 지금 Да. 어떻고 앞으로는 어떻게 될 것인가. Что происходило с Израилем в прошлом, что сейчас происходит и что будет в будущем. 성경에 이스라엘의 탄생부터 끝까지 다 기록을 해놨어요. В Библии же все написано об Израиле, да, как он зародился Израиль, что будет потом. 자, 문제는 이런 거예요. То есть, но проблема в чем? 우리는 기록된 이 말씀이 하나님이 하신 말씀인가 아닌가를 어떻게 아느냐 그 문제잖아요. Теперь только вопрос, да, удостовериться. Вот написано Слово Божие, это действительно от Бога все это исходило. Вот как мы можем все это 특히 узнать? 이스라엘에 대해서 기록한 것이 네. 하나님이 하신 말인지 아닌지 우리가 어떻게 아느냐 그 말이에요. Либо то, что написано в Израиле, это Бог так сказал или нет? Как мы можем узнать? 자, 증인이 있으면 되죠. Главное, чтобы найти свидетелей, да? 증거가 있으면 되잖아요. Доказательства найти, 하나님이 подтверждение. 그렇게 하셔요. Вот Бог так работает. 사람 수준으로 낮추셔서 То есть, чтобы вот снизить до уровня человека, 사람들이 잘 믿지 못하니까 поскольку 증거를 주십니다. людям сложно поверить, он оставляет доказательства. 신명기 18장 Второзаконие, 18 глава, 신명기 18장 18 глава Второзакония, 21절 22절입니다. 21-22 стихи, страница 210. Второзаконие, 18 глава, стихи 21-22. Читаем. «И если скажешь в сердце твоем, как мы узнаем слово, которое не Господь говорил? Если пророк скажет именем Господа, но слово то не сбудется и не исполнится, то не Господь говорил сие слово, но говорил сие пророк по дерзости своей. Не бойся его». 어떤 사람이 내가 하나님의 말씀을 여러분에게 말합니다. Кто-то скажет, да, я вам сейчас передам слова от Бога. 그러니까 그걸 듣고 있다가 И человек слушает, 그게 하나님 말인지 내가 어떻게 알 수가 он 있지요? может сказать, а как я узнаю, что слово, которое ты говоришь от Господа, 하나님의 이름으로 말한 일에는 반드시 증거가 있다. что если ты от имени Господа говоришь, тогда ты должен подтвердить 그리고 그 말대로 доказательствами, 반드시 이루어지는 것을 Да. 확인할 수 있다 그 말이에요. что слово твое должно сбыться, исполниться 100%, на 100%. 99%가 아니에요. Нельзя на 99 только, чтобы исполнилось. 그 말이
100% 이루어질 때에 Вот когда на 100% это слово исполнится, 우리는 하나님의 말씀이 틀림없구나 이렇게 믿을 수 있는 мы 거예요. можем так поверить, да, о, точно это слово Бога. 특별히 이스라엘에 대해서 그렇습니다. Особенно, что касается Израиля. 그래서 하나님이 이스라엘 백성하고 약속을 한 И 거예요. поэтому Бог вступает в завет, в обещание, да, с 신명기 Израилем. 11장에 보면은 В 21 главе Второзакония 너희가 내 말에 순종하면 복을 Да. 얻게 될 он 것이다. говорит, что за послушанием моему слову будете благословени, 불순종하면 저주를 받게 될 за 것이다. непослушание буду проклинать вас. 신명기 28장은 더 자세히 적고 В 있어요. Второзаконии 28 главе там еще больше подробно написано. 순종하면 За послушание 들어가도 복을 받고 나와도 при 복을 входе и 받고 выходе будьте благословени. 네 밥그릇에도 복을 준다 И 그랬어요. в чашу твою я излию благословение, Бог говорит. 불순종하면 А за непослушание 들어가도 저주 받고 나와도 при 저주 входе и 받고 выходе будьте 네 прокляты. 밥그릇 엎어버리고 발로 차겠다 그 И чашу 말이거든요. вашу вот эту переверну там и ногой там. 어떻게 불순종했을 때 벌을 받을 것인가 자세히 기록을 И 해둔 거예요. подробно написано, какое наказание их ожидает за непослушание. 자, 최고의 벌이 뭘까요? И 최고의 вот 벌. самое такое страшное наказание, как вы думаете, какое? 여러분에게 만약에 누군가가 벌을 Вот 준다면 если кто-то хочет вас наказать, да, и говорит, 최고의 벌이라는 게 뭘까요? выбери такое самое страшное 사람들은 наказание. 자식을 굉장히 Вот 중요하게 для 여겨요. людей, да, вот самые вот эти вот для родителей, самые дорогие, это детки, да, дети. 성경은 우리에게 착하게 살라고 이야기하는 책이 И 아닙니다. Библия это не та книга, которая учит нас жить по-доброму всегда. 하나님 말씀에 불순종하면 А есть такие грозные, за непослушание Слову Божьему. 최종적으로 В итоге, в конечном 아들의 고기를 счете, 먹고 딸의 고기를 вы в 먹는다. итоге будете есть плоть своих детей, сыновей и дочерей. 이렇게 기록이 되어 있어요. Вот так написано. 그럼 이스라엘이 정말로 А что действительно Израиль 아들의 고기를 먹고 딸의 Да. 고기를 먹었는지 확인해 볼 필요가 ели 있잖아요. действительно плоть своих дочерей и сыновей? Надо проверить. 자, 신명기 28장 한번 봅시다. 28 глава Второзакония откроем. Страница 221. 221. Глава 28. 자, 신명기 28장 Второзаконие. 52절 Стихи 52 50 с 52 по 네, 5절까지 같이 읽어봅시다. 55. Давайте вместе читать. «И будет теснить тебя во всех жилищах твоих, доколе по всей земле твоей не разрушит высоких и крепких стен твоих, на которых ты надеешься, и будет теснить тебя во всех жилищах твоих, во всей земле твоей, которую Господь Бог твой дал тебе, и ты будешь есть плоть чрева твоего, плоть сынов твоих и дочерей твоих, которых Господь Бог твой дал тебе в осаде и в стеснении, в котором стеснит тебя враг твой. Муж, изнеженный и живший между вами, великой роскоши, безжалостным оком будет смотреть на брата своего, на жену недра своего и на остальных детей своих, которые останутся в него, и не даст ни одному из них плоти детей своих, которых он будет есть, потому что у него не останется ничего в осаде и в стеснении, в котором стеснит тебя враг твой во всех жилищах твоих». 대적이 쳐들어왔을 때 이런 일이 있다는 То 거예요. есть это будет происходить, когда враги будут наступать, 그래서 내 몸의 소생의 고기를 먹게 될 것이다. и будете есть плоть чрева твоего. 정말 무서운 Это 얘기잖아요. насколько страшные слова. 근데 이게 실제 전쟁 중에 Но 이루어집니다. действительно, когда была война, все это было, произошло. 1000년 뒤에 Спустя уже тысячи лет, 바벨론이 쳐들어왔을 때 когда была осада Вавилоном, 이스라엘이 멸망하는데 когда было 유다가 падение 멸망하는데 иудеи, 그때 에레미야 선지자가 вот тогда пророк Иеремия, 그 참상을 자세히 기록을 하고 있어요. то есть как раз вот это событие страшное, он подробно описывает. 에레미야 애가 한번 Давайте откроем 찾아보세요. плач Иеремии. Плач. 애가 2장 2 глава, плач Иеремии. Вторая глава, страница 799 пока. 사장 4장부터 봅시다. Извините, 4 глава, 4장 10절 10 стих. 4 глава, стих 10. «Руки мелкосердных женщин варили детей своих, чтобы они были для них пищей во время гибели черри народа моего».
자, 여기 분명하게 이렇게 돼 있죠. Тут ясно написано, да? 내 백성이 멸망할 때에 Когда будет падение народа, 자비한 부녀니까 своего. 귀족 여인입니다. вот там великосердных женщин, здесь имеется в виду знатные, аристократические женщины, 자기 자녀를 삶아 식물을 삼았다. будут варить детей своих, да? 바벨론의 포로로 Чтобы они были пищей. 예루살렘이 Когда 포위가 되었을 때 Иудей была, то есть Иерусалим был окружен Вавилоном, 문자 그대로 저주를 받은 была 거예요. осада, да, вот буквально как есть, они были прокляты, как написано. 로마에 의해서 멸망할 때도 똑같은 То 일이 же самое было, 있었어요. когда было падение Римской империи, то же самое происходило. 그래서 시내에 가면 책방에 Если, допустим, в библиотеку пойдете, 유대 전쟁사라는 책이 있어요. или, 유대 допустим, в 전쟁사. магазинах книжек до сих пор продается Иудейская война Иосифа Флавия. 저자가 그때 어떤 일이 있었는데 실제 그때 살았던 저자가 기록을 한 Да, 거예요. Иосиф Флавий был современником вот тех событий, да, он записывает, написал, как подробно все это происходило. 마리아라고 하는 귀족 부인이 Что вот эта знатная женщина по имени Мария, 먹을 것이 없어서 от того, что не было пищи, 그래서 자녀를 구워 먹었다는 얘기가 что она 나와요. сварила детей своих и ела. 그리고 그 고기 냄새 때문에 도적들하고 다툼이 벌어졌다는 И 얘기까지 когда 기록돼 있어요. учуяли запах вот этого вот, вареного мяса, да, людского, там эти разбойники пришли, они 이 там, 책을 기록한 사람은 было. И вот автор данной книги, 그때 실제 있었던 он 사람이에요. реально был очевидцем этих событий. 얼마든지 확인 Поэтому 가능합니다. сколько угодно можно найти подтверждение. 하나님은 말씀하시고 То есть Бог проговаривает, да, 문자 그대로 역사 속에서 이루시는 буквально 분이에요. как есть в истории, все это 증거가 исполняет. 있습니다. 증거가. Оставил доказательства. 성경은 사실인 거예요. Поэтому действительно Библия говорит правду, тут 그래서 никуда не отвертеться. 이사야 선지자가 우리에게 말하기를 Исаия уже пророк нам говорил. 너희는 여호와의 책을 자세히 읽어보라. То есть внимательно исследуйте эту книгу Господа. 대충 보지 Не 말고 надо так абы как смотреть 자세히 небрежно. 읽어보라. Внимательно, подробно 평생에 изучайте. 자기 옆에 두고 읽으라 И да не 그랬거든요. отходит сия книга от вас. 왜 평생에 자기 옆에 두고 Почему? 읽으라 그럴까요? Всю жизнь, чтобы эта книга была возле нас. Почему? 사실이고 진리이기 때문에 Потому что она несет истину, правду. 성경을 통해서 하나님을 알 수 있기 때문에 그런 거예요. Потому что именно через Библию человек может узнать о Боге. 성경을 통해서 사람을 알 수 있기 때문에 그런 거예요. Потому что через Библию знает о человеке. 우리는 영혼이 죽은 상태에서 태어납니다. То есть каждый человек рождается уже с мертвым духом, 죄인으로 태어나요. рождается грешником. 하나님의 심판 아래 놓여 있는 게 Это 사실입니다. правда, что он находится уже под судом Божьим. 반드시 거듭나서 영생 얻는 길밖에 다른 도리가 Поэтому 없어요. другого пути нет, только один способ родиться свыше от Бога. 그래서 성경이 사실이라는 것을 이스라엘의 역사처럼 정확하게 드러내는 게 없어요. Поэтому вы не найдете другого подтверждения, как только через историю Израиля мы узнаем о Боге. 오후 시간에 После обеда 이스라엘에 대해서 조금 더 얘기를 드릴게요. чуть-чуть я еще затрону рассказ об Израиле. 오전 시간에는 여기까지 마치는 А 걸로 до 하죠. обеда я на этом завершаю. 같이 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь. 말씀을 듣는 모든 사람들 마음 가운데 역사하셔서 성경이 사실이고 하나님이 지금도 살아계심을 믿도록 도와주시옵소서. Благослови, Господь, действуй в сердцах всех слушателей, чтобы они верили, что действительно Библия говорит правду, что и ныне есть живой, действующий Бог. 남은 오후 시간도 주님이 온전히 주장하여 И 주시옵소서. полностью, Господь, руководи оставшимся после обеден временем сегодня. 주 예수 И 그리스도의 во 이름으로 имя Господа 기도드립니다. Иисуса Христа возносим эту молитву. Аминь.